Всем привет, кто зашел на трансляцию. Всем привет, Трова, всем привет на Ютубе. Сейчас мы, собственно, я сейчас еще дополнительно зайду на Трова, чтобы чатик тоже там читать. Я решила попробовать новый рецепт. Джейн, ты знаешь, что доктор Майнхаймер собирается сказать? Да, он будет говорить про экономию. Заткнитесь, пожалуйста, фильмов нам не надо. Экономию. Заткнитесь, пожалуйста, фильмов нам не надо. Так, меня кажется, плохо слышно. Сейчас я прибавлю свой голос чуть-чуть. Что там у нас на Ютубе? Ага, кто-то один пока что зашел. Сейчас еще раскидаем. Па-па-пам. Пока что готовлюсь немножко, вот прям, у нас там еще есть вроде бы таймер, мы немножечко можем с вами подождать, не торопиться, поговорить немножко, может быть, и так далее. Так, ну, так, теперь надо поменять здесь все. И... Ладно, пусть... А, вот, все, вижу. Перевижу. Сложно. Мы, наверное, вот так вот выберем, и будет, в принципе, правильно. Вроде бы как. Всем привет, кто зашел в ГОСТ. Я первый зритель, 50 рублей на карту закину, бро. Так нельзя. Так нельзя. Так. Ага, все, здесь есть. Первый зритель. ГОСТ, слушай, мы с тобой знакомы, нет? О, там ребята, кстати, начали заходить в группу. Это, конечно, не может не радовать. Ссылка на группу ВКонтакте в описании, кстати. Так, ну там пока что какой-то таймер идет на основной трансляции. Пока что у меня есть немножко времени настроиться, с вами пообщаться поначалу, перед тем, как мы, собственно, приступим к самому просмотру шоу-кейса, ивента, да, как они назвали его. Вот я сейчас музычку отключу. Музычку отключу и переключите звук из Discord на Xbox. Что? Нет, спасибо, нам не интересно это. Куда не знаю, что у меня есть Xbox. Так, хорошо. Это вот музыка с основной трансляции. Сейчас я ее отдельно выведу на экранчик. Захват окна. Ага, вот, собственно. Делаю вот так вот. А, ну хотя не надо. Пусть будет так, как есть. Вот, собственно, пока что у нас есть 17 минуточек. Мы в эфире. В эфире здесь. Пока что вижу только госта. Я думаю, мы сейчас еще это самое... Это вот у нас Трова, кстати, на Трова сейчас онлайн получше, чем на Ютубе. При регистрации сейчас, то есть нам сразу же предлагают предзарегистрироваться на Warzone Mobile, который нам очень сильно интересен. Если что, буду вот так вот... ну я лучше отдельным окном сейчас это дело выведу, да. Чтобы я смог альтабаться, а вы могли дальше видеть вот, собственно, вот эту самую замечательную трансляцию. Тоже вот сюда вот. Я запутался. Вот так вот сделаю. Все, у меня здесь будет два чатика. Хира, привет, бро. Здорово, Иванчук. Бро, рад тебя видеть. До слез прям. Спасибо, что запрыгнул. Очень рад.
Очень рад видеть на канале. Минут остается. Я как раз все поднастроил. Кстати, я почему-то не смог найти вот это вот, чтобы трансляции вставить. Ну-ка, давай попробуем. Редактирую я сейчас трансляцию. Пока мы ждем. Кстати, вот что нам говорят? Коды Ball presented by USA is back. Tune in on December 16. Я так понимаю, Call of Duty Bowl это какая-то коллаборация с какой-то, может быть, лигой. Call of Duty Bowl. Да, фиг знает, там такой щиточек. Кстати, на этой трансляции отключен чат. Очень важная такая тема. Я, кстати, сделал зеленый цвет себе. Дально под цвета Call of Duty нынешние. МБФДС. Не, ну можно и FDS, так даже веселее будет. Давай тогда на мой канал в шлюп. А в шлюпе у нас есть ограничения? Кажется, нет. Че я поставлю ограничения на двоих? Залетай. А, ну все, 2 пользователя стоит лимит. Да, есть. Что? Почему так плохо слышно? I think, honestly, being able to see a lot of people who played online together, finally in the same area, after everything that's gone on and being able to get back together, like, that's going to be a really fun time for people to be able to, like, see each other across the way. Now there's a lot happening, there's a lot being revealed, you guys are getting that inside. Ну что, у нас тут это самое, славным пиратам место в шлюпе найдется? What is your game? What is your game on COD? You know, Я what тебе трансляцию, наверное, в Дискорде сделаю, да? Да я на Троу могу зайти. Нет, чтоб прямая прям была. А, да. Кстати, а почему ты поставил 3 сотни? Ну, задержку. Я не поставил задержку, она сама. Да? Да. Ну, ладно. Не, это надо убрать, это надо убрать. Это надо убрать, если говорить. Это просто закреп стоит. Давай тогда в Дискорде стрим запускай. Открепить. Вот сейчас ты видишь видео? Смотри, я вроде бы отправил тебе. Где именно? В Дискорде трансляцию. В Дискорде, да, я вижу. Там видео есть? Да. А, ну все, идет, да? То есть. Да, отчет идет. Да. Там Иванчук залетел вроде бы как вышел. Ну, ладно, мы, в принципе, сейчас за просмотрами... Ты на Троу только запустился? Нет, на Ютубе тоже. Ага. И туда, и туда. А, сейчас, я видел, там Харухиру заходил, да? Кто? Хару. А, ты его знаешь? Ну, он, ну как? А, это да. Есть этот... Да, Джастин? да. Нет. Это помнишь, я тебе человека-то присылал, которому надо было Steam сделать? Ну все, хорошо. Кстати, надо ему передать, чтобы он на пары завтра не опоздал. Вы одногруппники, я понял. Это не он тебе случайно компьютер дал? Нет. Он до сих пор на Трово, кстати, сидит. Ну и пусть сидит. Сам же позже запустит. Запустится? Ну, Чему наверное. О, все, пошла другая. Ну, так, говоришь, тут на этой трансляции чат запрещен, то есть недоступен, да? Да, на самой трансляции нету чата, в этой трансляции отключен чат. Ну, в принципе... Странно. Да, вообще странновато, но чтобы срачи не было. Так, как по поводу чего может быть вообще Call of Duty, братан. Ну. Ты слишком сильно недооцениваешь это комьюнити. Не, ну с учетом того, что я играл в Call of Duty, ну, сам понимаешь. Да. Так, Open Beta, Pre-Order, Engage, Open Beta, Early Access. Ну, я участвую. С 22 по 23 уже начинается. То есть Early Access, Xbox плюс PC. У меня на ПК, PlayStation я не обзавелся и не собираюсь. Так, а я так понимаю, то, что... Кирпич. Извини, что перебиваю. Ага. Я так понимаю, то, что Modern Warfare и Warzone Mobile они вместе выходят, да? Нет. Скорее всего, нет. Выйдут они немножко по-разному. Ну, во-первых, Open Beta MV выйдет только 16-го, начинается для PlayStation. 20-го для PlayStation, ну, не заканчивается, а заканчивается именно только для них. Потом начинается для
PlayStation, Xbox и ПК. PlayStation для тех, кто не покупал игру. Вот самое, что обидное, как по мне, для ПКшников или Xboxников, это в том, что, типа, третий этап начинается для тех, кто не покупал PlayStation. Ну, для тех, кто не покупал игру на PlayStation, и для тех, кто покупал игру на Xbox и на ПК. То есть, free-to-play игроки, которые не купили игру, смогут играть вместе с игроками, которые купили, предзаказали игру в один и тот же момент. Ну, это обидно, как бы, немножко, я считаю. Ну, не знаю, не знаю. Ну, типа, вот эта вот эксклюзивность, она, по-моему, Call of Duty очень сильно мешает. Спасибо за бета-тест, получается. Да, мы тоже как бы в бета-тесте участвуем. Какой-то блогер, наверное. Тем не менее, осталось всего 10 минут. 11. As we look ahead to Warzone 2, do you have any favorite memories on Warzone? On Warzone 1, oh yeah, I have some great ones. The end of Verdansk was probably one of my favorite things. I streamed for Верданск. Все говорят про то, что Верданск был, типа, лучшей картой для Warzone первого. Ну, как факт, на самом деле. Да, то, что сейчас происходит с Warzone, Warzone Кальдера, который теперь либо будет сейчас называться так, либо уже так называется. Это что-то страшное. Это страшно, да. Ну, нам покажут Верданск, я так полагаю, нам покажут новую карту. А вообще сейчас все должны показать про Call of Duty, что будет в ближайшее Если время. Верданск в принципе будет, то это будет очень даже хорошо. Верданск, да. Верданск это хорошо. Нет, на самом деле я уверен, что Верданска не будет. Верданска? Да, я уверен, что его 100% не будет. Но нельзя же зацикливаться, опять же, на той же Кальдере, да? Тем более, если она не нравится. Ну, мало кому Нет, нравится. Кальдеры тоже не будет, Скажем ты честно. понимаешь? Там прикол в том, что Warzone первый, он будет поддерживаться еще. То есть будет в выходить смысле? контент. То есть это, получается, будет Warzone 2? Так и называться будет, Warzone 2. А, даже так. Ну А да. в чем смысл тогда? Ну, в том, что, во-первых, в чем причина вообще вот этого всего движника? В том, что их концепция с игрой хабом, да, вот это вот, когда... Вот они попытались в прошлом поколении вот этих 3 игр последних МВ 19 года, Cold War и Vanguard, им пришла в голову, типа, давайте мы сделаем просто так, что ты заходишь в лаунчер, и ты можешь выбирать, в какой ты Call of Duty будешь играть. У них это не сработало, потому что МВ-19 на одном движке, Cold War на другом. И когда ты менял игру, тебе приходилось все-таки, что она автоматически закрывалась, одна игра, и вторая открывалась. А задумка была изначально, что ты заходишь в одну и никуда не выходишь. Задумка, между прочим, очень хорошая Классная, была, но... да, но не получилось реализовать. Плюс там еще Vanguard вышел, который на движке МВ-19. И все это так плохо начало работать. И теперь у них, типа... Сейчас я убавлю. В принципе, ничего важного такого нету. Это всякие там контент-мейкеры и так далее. Типа, заключается в том, что теперь у них один движок. То есть, неважно, какая студия работает над Call of Duty, будь то Infinity Ward, либо Sledgehammer Games, либо Treyarch, все они будут делать Call of Duty на новом движке. На одном. На единственном, который вот сейчас выходит МВ-2. И типа теперь они смогут это спокойно реализовать. Плюс отток людей от Warzone 1 уже прошел. После Кальдеры. Они поняли, что они зафакапились, скорее всего. И типа сейчас как-то надо оправдываться. И сейчас, в принципе, прекрасная возможность это все самое сделать. Да, но опять же, если они, в принципе, не забыли об этом все и все же додумаются так сделать. Они Потому что, знаешь же, всякое бывает. додумались это сделать, я думаю, они вообще очень много грамотных ходов сейчас делают для того, чтобы, ну, продвигать вообще Call of Duty и так далее. Типа вот этот Warzone Mobile здесь очень кстати пришелся. Будет общая прогрессия между MV2 и Warzone Mobile. То есть Battle Pass скорее... Да, не скорее всего, Battle Pass будет прокачиваться как там, и он у тебя один общий.
На 2-3 игры, ну, по сути. Я на самом деле не понимаю, зачем Зачем? это сделано. Да. Аудитория плюс. Ну, не знаю. Ты помнишь, Сомнительно, мне кажется. ты помнишь вот эти вот кейсы по поводу получения Адлера и прочих скинов, которые связаны с Warzone были? Да, конечно. Но они же сработали 100%. Какая-то часть Ну так людей, это ж другое, во-первых, понимаешь? попробовала мобайл, а другая часть попробовала ПК. И Тоже я уверен, верно. что тем это понравилось. Да, но пропуски, опять же, это ж совсем совершенно другое. Ну, во-первых, для тебя, как для игрока, это мега экономно. Тоже верно. То То есть ты покупаешь, в принципе, Call of Duty допустим, на ПК, и у зарабатывает... тебя синхронизируется и на мобильном. Да, Call of В принципе, Duty очень зарабатывает не тем, что Экономно. она продает батл пассы, понимаешь? Батл пасс Да это так, ладно. дополнительный заработок. Все остальное это комплекты. И комплекты продаются, ты понимаешь? Потому что вот Конечно. я как игрок, я вижу, как относятся ко мне разработчики, что они не пытаются доить из меня деньги, как, допустим, делают, ну, кто, например? Где я прям Warface. недавно. Ну, Warface-то понятно, это вот то вообще помойка. Мне прям вот не Ну, как понравилось пример же, монетизация. хороший Ну, пример, допустим, как верно? раньше Call of Duty была, вспомни. Ты покупаешь Call of Duty, ты покупаешь Season Pass, чтобы все DLC получать. Если ты его не покупаешь, ты покупаешь каждое DLC по отдельности, и это очень дорого выходит. Да, да. А раньше ценовая политика была именно такой. Сейчас Это они как очень печально. комьюнити-френдли прям стали, то есть относятся к комьюнити действительно по-другому, и комьюнити это видит, и у них появляется желание тратить деньги на интересные комплекты, которые им интересны, понимаешь? Тебя не Правильные ходы. заставляют ничего покупать. Ты можешь один раз купить Battle Pass, и то ты его оправдываешь. Ну, по крайней мере, это было в предыдущих 3 Call of Duty. То есть ты покупаешь за 1000 CP, да, а получаешь оттуда 1200. То есть даже чисто технически, играя в одну игру там год, ты мог заработать эти, там, 200 CP, ты получаешь вообще for free. То есть даже если ты Battle Pass не покупаешь, прокачиваешь его до сотки, ты 200 CP получаешь на халяву, full. И за эти 200 CP, там, ты один сезон, допустим, вот Modern Warfare играл, да, ну или даже чисто Warzone ты играл год, там 6 сезонов ты прошел, получил по 200 CP, ты уже на следующую игру, то есть Cold War, когда выходит, ты можешь в Warzone уже, то есть ну, на новый период игры, ты можешь купить себе Battle Pass просто бесплатно и в дальнейшем его покупать. Ну, это, в принципе, как и в мобильных Call of Duty, оно уж так и работало. Привет, Кирилл, привет, Покупаешь- Монстров, привет, ребят, всех рад видеть. То есть ты покупаешь БП, и тебе просто потом на халяву еще и бесплатно это все кэшбэк. Окупается скажем так. даже больше. Типа. Вот. Особенно, когда, помнишь, в Call of Duty мобильной сделали такую тему, что пропуски самые-самые первые, помнишь? Ну, Они стоили по 880, да? да. А потом они все постепенно снизили цену до 360. CP? Это ж- Они каждый да. месяц теперь выпускали просто. Да, но тем не А менее, тогда тем не 2-3 менее, месяца, как бы, типа... они первый месяц сделали за 180, да, то есть самый первый пропуск, 880. А потом все остальные они уже дешевле сделали. И я думаю, наверное, находились те люди, которые не тратили эти монеты. Да. И я думаю, это очень хорошо. Они тем самым могли очень сильно окупиться. Вот. Так что ценовая политика, в принципе, у Call of Duty одна из самых приятных. Вот я хотел сравнить с PUBG ПК. PUBG ПК, там вообще все печально. То есть я сейчас там приобрел Battle Pass. Он там стоит, ну, как стандартный, в принципе, Battle Pass везде. Около 5000 тенге, около косаря рублей. Ну, AAA играх. Ой, что я могу сказать? Там ты вообще валюту донатную не получаешь. Ну да, это я знаю. Просто не получаешь. Это, ну, даже часть. Просто покупаешь боевой пропуск каждый раз. Ну, у каждого, знаешь, политика разная. Да, политика, но это достаточно жадно, я считаю. Да, Во многих да. играх, где есть Battle Pass, он обычно либо окупается, либо часть отдает. То есть тот же Apex взять, там часть отдается. Ну, хотя бы, знаешь, разработчики типа, ну ладно, давайте, вам придется просто минимальный донат купить раз в месяц, и все.
Типа мы от вас отстали. Ну, наверное, Call of Duty берет больше объемами, да, и желающим купить какие-то интересные комплекты, наверное, поэтому. Это можно, знаешь, с чем сравнить? С пропусками сейчас мобильной Лиги Легенд, кстати говоря. Я даже не знаю, что там сейчас. Там тоже пропуски, но они, опять же, по минимальной цене. Вот, по минимальной цене, и там куча всяких плюшек, начиная от халявных скинов, да, которые вот можно, допустим, просто тебе дается с пропуском скин, да, один в самом начале, просто рандомный любой. То есть тебе может выпасть как самый дешманский, да, и может выпасть, допустим, аркана. А меня-то не видно. Сейчас. Я камеру наверх. Я тут кривляюсь. Вот. И может выпасть аркана. И потом, плюс ко всему, если ты проходишь этот боевой пропуск, то тебе дают еще один скин, который уже будет эксклюзивным. И который ты нигде уже не получишь. Что, в принципе, логично для пропусков, да? Но там же там всякие, допустим, та же валюта игровая в этом пропуске, иконки разные, ну, всякие плюшки, да, типа косметических. И монеты пора есть, и эссенция пора. На них ты можешь покупать ящики. Смотри. Ага. Будущее. Call of Duty. Сейчас. Да. Begins now. Call of Duty, МВ2 мультиплеер. Warzone 2.0. Warzone 2.0. Warzone Mobile. Но это чисто Верданск. Я вижу, что в мобайле точно будет Верданск. Ну, даже инсайдерская информация, в принципе, подтверждала некоторые моменты о том, что там будет Верданск. Ну да. Нет, там были разговоры про то, что, возможно, это тестовая карта. Но тем не менее. Тем не менее. Все. Так вот, на чем я остановился, собственно. То есть там есть еще игровая валюта, за которую ты можешь покупать халявные ящики, в которых тебе могут выпасть те же самые скины рандомные. Ну да. То есть ты получаешь не 2 скина, а еще больше. И это все вот за минимальную цену пропуска. Но там тебе в пропуске не дают вайлдкоры, да, за которые ты покупаешь этот пропуск. Вот. То есть там такая система. Понял. Посмотри, там вот это. Пацаны угорают. Так видно, сейчас я посмотрю. Ага, видно. Ты видишь там? Да. Our brand new Warzone 2.0 experience coming later this fall, and our designs to bring Warzone to mobile for players on the go are all certainly big news. But it's just the first chapter of a very bold, long-term vision that we carry to take Call of Duty to even higher heights in the years to come. Ultimately, though, we know that you, our players and fans around the world, will be the judge of all that. And it's why we are thrilled to be doing this on the eve of our Modern Warfare 2 beta, and to be here live in person with more than 200 of the biggest streamers and creators in all of gaming. Ну, короче, все геймеры, вот они все здесь собрались. Ну, это самое тут контент-мейкеры, игроки какие-нибудь. Alongside me, Patrick Kelly, co-studio head of Infinity Ward and the executive creative director of Call of Duty. Pat, welcome. Thank you, Johanna. It's so exciting to be here with all of you. It's been such a journey to get to this. Это эти, собственно, эти, как его, стримеры и так далее. Ну да. Там даже подписано, кто где это самое. Или у всех камеры. Ну правильно, а кому бы не хотелось показаться в объективе камеры, да? LG-монитора. Ну, выглядит все достаточно хорошо, красиво. Классно, да, все оборудовано. Ну, это Call of Duty, как бы. Одна из самых популярных франшиз в мире. И еще главное, вот этот вот зеленый цвет, который, в принципе, ассоциируется с Modern Warfare. Да. Как бы это очень красиво. Ее штаны.
штаны. У нее зеленые имба. Мне кажется, штаны это просто Дэдди, чисто да-да-да, рандом. братан, здорово. Прекрасные дела, бро. Сейчас мы посмотрим немножко. Ой. Так, окей, а Чё он потом ты говорит? планируешь, собственно, заняться чем? Чем? Я, скорее всего, уже буду ложиться спать, потому что закончим мы поздновато. Что обговорить все это надо будет. Absolutely. А что ты You хотел? know, fun is definitely what we're going Да to be я heavily просто focused on. интересуюсь. And I'm particularly excited Мало about some of ли the social чё. features that are coming as part of this launch. Things like proximity chat and new gulag twists. There's definitely going to be instances where players will interact not only with their own Ну, squads, типа мы but may будем even также have to work смотреть together на with other реакции. players in Доктор unexpected and доктор pretty fresh Лупа. ways. Лупа, да? We've already seen some hilarious interactions, in fact, during play Вот, смотри, меню sessions, and I показывает уже. can't wait to see how these new Ну, ways to меню connect выглядит evolve красиво. over time. Минималистично, Now, Pat, what can you tell us скажем about так, по weapons? сравнению Там с это, знаешь, предыдущим там, там голос, как бы, лицо Modern Warfare 2. Ну и прайс еще. Да прайс, он, знаешь, прайсы в Африке, прайс. The camera. The camera represents your eyes, right? So connecting the camera to your body, we've done that with some inverse kinematics and some physics and other things like that. We've connected then the body to the hands on the gun, again, with some sophisticated inverse kinematics. We've connected the gun with the actual bullets coming out of it. So now, то есть они их видят вон wherever that ОБС. gun is pointed, А они, however скорее it's всего, pointed, стримят the себе bullets are coming out of просто. it Окей, я exactly from понял. the barrel. Себе на There's no канал. disconnect there. Это все самое And that's стримят. before I even get into what we've done with the Ну, new могут себе позволить, gunsmithing правильно? and how you build your weapons and the platforms, Ну, и же там etc. технические But моменты look, решаются еще. you're gonna play it, and I В hope случае you love it чего. like we do. All right, well, we've taken up enough time, but Stuff. before they kick us off the stage, can Так we что tell нам them сперва about покажут? raids? Надо послушать. Yes, thank you. So with the beginning of Modern Warfare 2, and then shortly after that, Warzone 2.0, and then very shortly after that, Короче. for the first time ever, we're going to release a raid in Call of Duty. It's a very different kind of gameplay. Сперва МВ, It's потом very intense. We потом think it's Warzone very 2. fun. And we're super excited about it. And by the way, there's one other thing I want to talk about for all of you hardcore players out there. Ну, правильно, I heard если so и many of you начинать, talk то about с what чего-то Самое roleplay большого. challenges Да, can с you give us первого. beyond just winning, which anyway, I won't go off on that, but we've got a whole series Хотя of было бы quests интереснее, and если бы они gameplay оставили challenges все that это occur when you actually напоследок, win in мне Warzone, or you Кто-то hit вообще different ушел. milestones that you'll have an opportunity to do. And believe me when I say, everyone in the Как бы match will знаешь, know Да when нет, you're все on это them, интересно. and if Все you три игры prevail интересные, at them. So по-моему. look Да, forward to конечно. that. Но тем не менее, все же все ждут большую игру. То есть мобильная, она как бы второстепенной будет, считай. А может быть, ее даже не покажут, а просто так. Ну, кто знает, кто знает. Скажут они просто какую-то инфу. Хотя, ну, очень много. Так, ну все, смотрим трейлер, я так полагаю. Да, кстати, МВ2 будет про борьбу с картелем нарко. We've never seen activity on this scale before. They have an army. But we have each other. The world is a vampire. А чё? А чё? Ну, наверное, так и задумано. А чё в смысле? А чё в смысле? Да не, мне кажется, это так и задумано, видишь? А, вот. Они Какие-то... проблемы. Может быть, YouTube барахлит, тоже вполне возможно. ну, с таким-то наплывом. Датчик сердцебиения есть. А, гранаты, которые клеятся на крышу, ой, на потолок и взрываются сверху. Это какой-нибудь режим hostages. Так, Ну это- смотри, нам показали здесь спасение заложников. это прям какой-то этот сидж Да. получается. А вот видишь, у них там это Паркур. самое, стенки, вот это, да. Паркур. Это мне нравится. Но опять же, все, что будет в МВ, будет и в Warzone. Логично. Все эти механики будут там задействовать 100%. Ну, это понятно, в принципе. Get ready, team. We have never seen a war zone like this. Это, я так полагаю, уже Warzone?
Да, это Warzone. Ну да. А возможно, кстати, тут же помимо Warzone еще будет режим Таркова. Да? Да. Интересно. Ну, наконец-то выпустили Тарков в глобальные, собственно. Гансмит, да, вот второй 2.0. Вообще супер. Тут, типа, тема такая будет, что... Третье лицо, блядь, что? Можно Третье. не надо? Ультимейт. Випа. И Steam. Я надеюсь, это вообще чисто про МВ2 сейчас разговор. Ну, да. Видишь? Да, ну я так полагаю, это чисто МВ пока что. Да. Спасибо, Open Beta. Опять? Да, опять. Ну, видимо, подготовка идет. Можно пока что разглядеть, в принципе. Выглядит трейлер сам довольно красиво. Музычка приятная, не такой, не жесткий рэпчик какой-нибудь. Ну, знаешь, что-то жесткое, оно бы испортило бы атмосферу. Типа вот как было в Mortal Kombat. Так, Mortal Kombat и заточен под лютый трэш. Вообще, да. Так, ну это Ghost был. Ну, я так полагаю, это вообще мультиплеер нам показывают чисто. Ну, да. Да, да. Потому что на компанию это явно не похоже. Совершенно. Да-да-да. Джаггернаут. Перк. Не перк, а как он называется? Полевая? Нет, не полевая. Серия очков. Вот датчик движения. Очень интересно выглядит на самом деле. Обновленным таким. Все по стандарту. Ну, это вот hostages режим. Интересный довольно режим, я бы на него Ой, посмотрел. как в Counter-Strike раньше. Да, Mortal Kombat, конечно. Да. Так, ну вот этот паркур меня заинтересовал. То есть он на краю держится, еще и может стрелять. Если это не лестница, то это классно. Да нет, мне кажется, что опять же, если это Сидж будет какой-то еще, то мне кажется, и в теории там будут крюки-кошки, в которые можно будет взбираться. Может быть. Красивый момент. Да. Скажите, что вы еще раз мне покажете этот трейлер. Ты хочешь посмотреть на это еще раз? Нет. Я потом буду просматривать его просто более детально на момент всяких этих приколюк. Так, ну это Эми. Это какая-то мина Эми или граната Эми. Это дрон просто со взрывчаткой. Тут все понятно. Ну это интересно. Интересно. Лодочки, понятно. Да, кстати, теперь в Warzone можно будет плавать. Это водные мины. Это транспорт водный. Гансмит номер 2.0 сейчас. Блять, ну третье лицо, нет. Это третье лицо было. Подожди, да. Третье? Третье лицо в Call of Duty, серьезно, ну камон. Это fail of the week просто. Да, Эльньюм, вот третье лицо. Ну, кошмар. Просто кошмар. Нет, ну... Я просто люблю Call of Duty, и мне сейчас захотелось сказать, ну, в принципе... Оно, да нет, ты посмотри, оно как выглядит. Нет, ну, может, опять же, тут всего лишь один ракурс дурацкий. Поэтому тут судить пока что рано. А, о, все, начали. 200 человек у них на фоне. Всякие директоры и так далее, мультиплеер дизайн, он там все прыгает. Да, он готов. Блин, третье лицо, это что-то страшное. Не, ну блин, ну Call of Duty третье лицо. Если так уточнять, то да. Так, в принципе, я не знаю. Не, ну будут любители этого, 100%. Конечно, конечно. Главное, чтобы Warzone не сделали такое. Не, Warzone... Нельзя. Ну, черт его знает. Ну, разве что отдельный режим, в который никто не будет играть, ладно. Какой просто смысл того, чтобы в мультиплеере делать третье лицо? Это странно. been a core piece of what Modern Warfare 2 is.
and it's a dialogue that we hope to, continue, especially here today. Кому-то больному Well, we've пришла got в so much голову in store мысль, with this он empty решил ее experience, реализовать. and people Не, like ну ты Jeff and что, Joe во here, всех who играх I am есть honored третье to лицо, work with, почему and бы their нам не experience сделать? on this Ну, типа franchise. того, да. We're in good hands. Indeed. Okay, so Jeff, well, I don't know where to start anymore. Let's set up what Modern Warfare 2 multiplayer is all about. And let's stay high level for now, because there's a lot of details, friends, juicy details. Sure. I mean, when you come into making a sequel, it can be kind of tricky. What do you keep from the previous game? What do you get rid of? And where can you add new things? Надеюсь, они все хорошо с картами сделали. У меня большая надежда, что там не будет so we came up with a крыс few methods. и One мест of them для being крыс. player behaviors. And I say behaviors and not play styles. I think a lot of people Опять же, это не только от карты само зависит, а еще от других факторов. Допустим, от того же освещения. Ну и это тоже. Вот он как раз таки вроде бы как про это и говорит. And these are defensive players. They want to just kind of hold down a building, maybe keep a Overwatch. And then we have stalkers, which are reactive. And they kind of hang back and try to read the field and read where spawns are. Про то, что типа каждый тип игроков сможет использовать окружение под себя. Кто-то типа кемперы смогут находить для себя дома, а типа чуваки, которые типа как эти сталкеры двигаются, они типа тоже будут чувствовать себя хорошо в игре. И ты сказал, конечно, как сталкеры двигаются. Ну, сталкеры в плане, он так просто сказал, like stalkers. Of what makes a Call of Duty game with Modern Warfare 2, and it's been really Ну, может, он имел в виду немножечко. This past year and see these innovations coming to life, to hear Jeff jump into, breaking down the 1v1. And personally for me, water. Our water, I've seen the memes, we love water, it's really hard to Вода — это make хорошо. В МВ1 и в Warzone вообще воды не было. Плохо. Типа сейчас они добавят кучу всяких механик, и типа это... Это хорошо. Это знаешь, как называется? Все продвинулись, так почему бы нам не сделать этого, да? Даже GTA пришла к тому, что плавать можно. Так она давно же к этому пришла. Ты так сказал, как будто это... Да. Я даже не знаю. But we also, the gameplay side, there's unique ballistics underwater. You only can use certain Баллистика weapons underwater. Your pistol is your weapon underwater. Otherwise, you can't. Баллистика воды? По-другому. Не, баллистика при стрельбе из воды. Типа будет очень сильно отличаться. Пистолеты можно использовать под водой, а по тяжелой гану нельзя. Как вообще вот... Блин, ладно. Пистолет как под водой стреляет? Да. Ну, блин, это условности игровые. Я думаю, есть какие-то стволы, которые... Не, во-первых, любой ствол может выстрелить под водой, первый выстрел точно. Да. Но там же, опять же, ну не такая сила стрельбы будет, что-то прям... Ну ладно, Когда Call of игровые Duty была про условности. реалистичность, алло? Никогда. Ну так скажем, в году эдак никаком, да? Да. Вот, смотри, паркур. То есть можно будет зависнуть на... Взять пистолет и типа стрелять, как на лестнице можно было в Warzone. Ну это стелс получается. О, слушай, мувмент-то классный, то есть он залез, и он сразу достал, да? Подкаты будут, но они будут другими. Надеюсь, не такие, как в этом в Warzone за километр, которые перекатываются. Они будут как в Апексе теперь. О, еще хуже. Скатываться можно будет. А скатываться, блин, самое интересное, что даже в мобильной под рояле там можно скатываться. Да, сделали.
But now, guys, let's talk about equipment. Obviously, Call of Duty, crazy sandbox, a lot of cool toys to play with. Joe, what are some of the new dynamite new items that we're going to be throwing at each other and equipping and using and all sorts in the next game? I mean, you saw some cool stuff in the trailer. You saw the drill charge. You saw the shock stick. One of the other cool ones you saw Shock is the stick, inflatable ну это вот decoy. типа And this Эми. is a mine that you can throw out, and it basically sits there. And if a player gets close to it, Чё он it auto выкинул? deploys. Мину? And О, basically мину, inflates да, like мину А, a обычно. слушай, car airbag going а, off. это А. не мина, это And дикой it faces такой. the person that triggered it. Ну, So it's a мину, great distraction Слушай, это technique. ну, прикольно. Fire it up мину-ловушка, with a clapper, типа, right? When you wanna это control when it что goes типа off. это. Датчик You throw it in сердцебиения, water, and here это you just saw the включение да. DDoS. Чисто We added сидишь all this какой-то. equipment into this game, and the DDoS is our kind of answer. Не, ну, Like, по-моему, hey, вот I'm эта gonna вот breach this штука с building, I wanna голограммой, clean это house, кринж, мне but I don't кажется. wanna deal with all Да this shit нет, inside. So там I'm не gonna hit the голограмма, там DDoS, типа boom, it's gonna shut down открывается everything, I can несколько move in, этих yeah, штырей, and clear и that room. среди них просто You saw the ткань heartbeat типа sensor is back, it's got a зависает. new Это look. нормально. Я But it also has понял. a battery as a balancing Почему нет? mechanic, so you can't Оно use it будет indefinitely in будет Warzone. триггерить, поверь мне, бро. And there's, I mean, Не, there's это, конечно, понятно, если оно не будет выглядеть деревянно. A personal favorite. You can put out a Хотя, lot, знаешь, and ты you в can таком, двигаться attach оно не into your будет. teammates. в So таком you can- экшоне ты не поймешь, Да, да, что да. это вообще такое. Типа, блин, я когда играл в Cold War, на карте Ньюктаун 84, я постоянно стрелял по манекенам. There's so many toys Нормально and new тебе. tools that we're like we just want players to По-любому get in не and ты play with. один I think there's стрелял по something like манекенам. 13 field 100%. upgrades, you А know. тут Не, типа ну некоторые костюм люди еще были, врага. Oh my конечно, god. Until некоторые люди, конечно, были yeah. умнее и стреляли по Let's talk врагам, about но equipment. мы It же reminds me, I mean, самое. that's one element to look at now, but we've also got Gunsmith, brand new Gunsmith. Guys, Новый what can you tell me Gunsmith, about ну it, это and how will it понятно, change the way that we, level our weapons and manage them? I mean, what's going on there? Вот Yeah, прям. so the new Gunsmith Ага, allows значит, players потом to нас ждут build карты, out their weapons more моды smoothly than ever и before. бета. We put out some Да-да-да. videos yesterday for the Intel drop. I hope people dig into those if you want a better look at Gunsmith 2.0. But we're really looking at Короче, они вообще unprecedented переработали opportunities систему for weapon Гансмита, то есть customization. Гансмит это The new оружейное. weapon А Да, теперь, правда? короче, когда ты открываешь обвес, допустим, на эту М4, да, они могут подойти, допустим, к М16. То есть тебе не надо два раза один и тот же атачмент открывать для одной платформы, типа вот М. Вот типа М4, М16 и так далее. То есть у тебя они будут общими. Но это сделано достаточно интересно. Да, то есть оно с одной стороны упрощает, но обвесов, я так полагаю, вообще будет гораздо больше. И поэтому тут как бы... Ну, опять же, должны же быть уникальные обвесы для каждого Будут, оружия, правильно? безусловно, будут. Будут, да. Это тоже говорилось. Там видео до этого выходило на эту тему. Я думаю, такая же тема будет и в мобайле, 100%, Warzone Mobile. Да ну, я не думаю, что они начнут в мобильной версии с такого начинать, потому что... Будут, братан. Скорее всего, даже ганы будут Они же, типа, такими опять же. же, То есть синхрон будет, я думаю. они же не осваивали вот эту систему, они не до конца сделали нормальную систему в мобильной Call of Duty. Бро, с этим Ганспитом. мобильная Call of Duty, по большей части над ней работает Tencent. Так нет, они наоборот же активно отказались от Tencent. Нет, там же также Тими. Ага. Ага. Поэтому и выходит Warzone Mobile также, потому что и вышел, в свою очередь, когда-то New State. Но, как мы все знаем, New State, он... Ну, он хорош по-своему, но не дотянул все-таки. Не будем говорить о грустном. Не дотянул, а хотелось бы тогда. Ну, Игра это интересно раньше, когда выглядит. все пробовали, играли, а потом что-то как-то... Мгм. Ну вот этот Fiji X Cinder дадут всем, кто предзаказал МВ2, и дадут его. Вот еще раз подтверждает, что такой же гансмит будет в мобайле, потому что ты получишь те же самые награды и на мобайле. То есть я, купив Vault Edition, получаю Так, скины сразу же на мобайл. Это, знаешь, это лишь говорит о том, что я беру твой мобильный аккаунт, а ты играешь на ПК. Нет. В Warzone Mobile я буду играть. Да ладно, все же мы знаем, как ты будешь играть, Эба.
Okay, I'm excited. I cannot wait to get into this one soon. Our streamers are going to get into this one soon as well. But first, guys, we need to hear about maps and modes. We've got our tools, Maps to play and with, mods. equipment, weapons, maps and modes, though. Let's get into this one. Let's get into Maps and mods, the, да. the philosophy, I suppose, behind building out maps. Jeff, this is for you. Yeah, you know, right from the start, we knew we wanted to build another big map, not only for Battle Royale, but also for this other mode that we've been working on for quite a long time. I read about that on the internet. Yes. But, you know, when you lay out these big maps, it's kind of a collection of all these little POIs, these points of interest. And within each of these, we've really fine-tuned that they can play large-scale core modes like Ground War, and a bunch of others really well. And so, you know, stepping back from this large map and looking at how much open world sandboxy gameplay that we have, we looked back at our 6v6 maps and really tried to refine and make Ну, у тебя вебка, конечно, кошмар. Почему? Ну, потому что не видно ни хрена. Меня видно. Не видно тебя. They're just a little bit more straightforward, a little bit more refined, and I think fans will really enjoy how quick they play. That sounds... A lot of diversity in those maps as well. A lot of visual variety, some colorful maps in there. And, Футболочка, кстати, у мужика классная с логотипом. Как тебе лучше? Да, я что, думаешь, смотрю, что ли? Ты говоришь, что такое. Ну, я просто на тров зашел глянуть. Теперь лучше. Ну, хорошо, я поверю. Так, ну вот, показывают карту. Сариф Бэй. Вода прям в середине. Ну, это как обычно во всех бэях и бывает. Ну да. But what you get inside the town is this really intense urban combat with all these tight little alleyways. Можно будет типа глубже зайти в город. Много крыш. Там что-то зависает с этой херней камера. Yeah, I love how you describe the rooftops there on this map specifically as like a separate ecosystem. You can kind of migrate that entire vertical. You can go up there and just hang out and fight other snipers. All right, well, that looks fantastic, Jeff. Okay, so that's one of our larger maps. What about some of the 6v6 maps? I think we have some footage of one of the new maps that we're going to be seeing today, named Mercado Las Almas. Do you mind giving us some details on this one? Еще одна карта. Mercado Las Almas. Типа много улиц. Это Мексика. Да, я понял, что это Мексика. То есть это намек на то, что место действия игры в Мексике будет? Да. Ну, исходя из того, что картель. Ну да, логично. Прикольно, вот, типа урбанистический такая карта, где много зданий, много помещений. Это, по-моему, вот это вот, знаешь, мексиканские городки, они совершенно по одинаковым планировкам строятся. Ну, плюс-минус, да, рандомно, то бишь, планировка. Ну, в том плане, что оно... Это и цветокор один и тот же, и вот это вот. Иногда, знаешь, посмотришь, а где разница, думаешь? Invasion, типа режим. Only objective is to eliminate or be eliminated, fight other players and AI combats for massive deathmatch. Ну это типа only objective. Ну типа... Тут типа ты играешь как играешь, это просто такой большой дезматч, я так полагаю. Ну да. Такой, типа, режим для чила, где не надо напрягаться, иди на А, иди на Б. Тут, типа, ты играешь так, как ты хочешь играть. Ну, как объяснили. Ну, это чисто, знаешь, как королевская битва, только команда на команду. Ну, получается. Типа того, наверное. Ну, возможно, смерти, да, считается, хотя для чила, наверное, нет. And we kind of did the DOM in the last game, and now we're able to add kind of the sandbox TDM. Не, ну это было бы достаточно интересно, на самом деле. Посмотреть будет, почитать еще, перевести нормально, потому что я что-то не уловил. Yeah, so we also have two new 6v6 modes that you're going to be seeing here played today. 6 на 6 режим. They will be in beta in А, ну вот это Rescue and
Он будет на бете, я так Prisoner rescue. полагаю. Okay, let's go into prisoner rescue first, Jug. Ну да, это чистый режим Siege. Хостеджи, да, It's чисто. a round-based mode. The defenders have 2 prisoners. They're kind of spread out, and they need to Two keep prisoners. hold of them. The goal of the А, attackers is to get взять to их. those prisoners, pick them up, and carry them to exfil. When you pick them up, you enter what's called a wounded carry, where they're up on your shoulders and you can't use your primary weapons. Instead, you have to use a pistol if you brought it, or you're just stuck with fists. But the way that we give the attackers an advantage once they grab that prisoner is they get a radar sweep for their team, so they can call out where the defenders are. And the objective icon over the prisoner goes away as soon as they scoop them up. So now the defenders have to basically rotate back to the exfil and set up defensive positions. And it's this heart-pounding, adrenaline-pushing. Ну да, типа режим интересный сам по себе, потому что ты типа очень много эмоций чувствуешь, потому что одна команда, которая потеряла этих заложников, они теперь надо им перегруппироваться и встретить их на месте, куда им надо принести. То есть тут игра переворачивается несколько раз, и за счет этого типа это интересно. И за счет этого исход битвы может быть совершенно разным. И Да, и непредсказуемым. типа, я так полагаю, здесь есть ревайв. То есть это как в найти и уничтожить, ты типа умираешь, но можно поднять тиммейта. Типа Ноки. Это, кстати, хорошая тема. Ну это чисто, да, какой-то сидж вместе с КС-кой. Старый режим, который хоstages. Ну, подъем тиммейтов, кстати, при Ноке. Ой. Выглядит вырвиглазно. Да, выглядит как обычное третье лицо на самом деле. Да нет, ну ты что? Но здесь нету худа, во-первых, пока что показали. Мне не нравится, как оно выглядит. Это, опять же, не знаю, как оно будет в дальнейшем, но... Смотреть, ну, да. Incredible. I can't wait to see what third-person COD feels like in 2022. Sexy skins and everything. This is a lot of information, Steph. Like, there's a ton here. I tried to warn you. They're delivering a lot of new features for you guys to try out ahead of release. And I said we were going to be bold with this beta, and we are, but there's even more to come at launch. So this is just a taste. How is this just a taste? How can there be even more? I mean... We haven't even got to Warzone yet. Okay. Okay, so what about this year's third mode? So I'm happy to say that Special Ops will return as our third mode, and will be focused on 2-player missions, asymmetrical in они game все-таки design. дадут это. One player on air support, one player on the ground. Короче, сюжетные миссии, грубо говоря, миссии для двоих игроков. We've looked at, you know, some of the iconic Кооп, короче. Ну, я понял. Ну, это вообще про МВ2. Я думал, они откажутся в пользу, типа, ДМЗ. Это, типа, Тарков. Call of Duty. Не, почему бы и нет? Ну, типа, я думал, они будут от чего-то отказываться. Типа, просто заменят. Не видишь, решили все-таки сделать. Indeed we do. Let's roll the clip. Ну, типа, этот режим будет эксклюзивным для Sony PlayStation. Ясно. Ну, я так полагаю, судя по разговорам, но я точно не понял. PlayStation эксклюзив контент, да. А, это эксклюзивный контент в виде скина вот этого. В виде самурая. Да, ну, выглядит, кстати, классно. И кринжово, и классно одновременно. Ну, типа, это, знаешь, обычный солдат, на которого напялена маска. Ну, вообще, по сути, да, так и получается. Здорово. А кто? 2 человека, тот, что без вебки. Это Илья Форсайт. Приветствую. Про выход игры есть инфа? Ну, она всегда была, в принципе. Выходит она в октябре. Кого там поприветствовать, кто спрашивает? Спрашивает у нас Royal Claw. Ага, да, Royal Claw, здравствуйте. Слушаем дальше, что он говорит. Ну, типа, да, можно, типа, будет, я так полагаю, ну, за знаешь, PS Plus получить. Скин довольно такой, ну, типа, для халявного скина ради это этого нормально. PlayStation покупать нет смысла. Не, ну... Не, на самом деле, знаешь, как лучше было бы сделать с точки зрения того, что
Есть же Xbox еще, можно же было просто два рескина сделать, один зеленый, другой синий. Бро, тут другом тема. У Call of Duty есть что-то типа эксклюзивности для PlayStation, поэтому там вот их скинов, они даже в прошлых Call of Duty были, типа, особенные. Я не знаю. Это неправильно, я согласен, но скоро все поменяется, так как Филя вроде бы как покупает Activision Blizzard. Ага, вот у нас даты Open Beta. Да, ну это и так было, да, ясно. То есть завтра начнется для PlayStation, для тех, кто приобрел игру, потом с 18 по 20 для всех PlayStation-овцев, то есть для тех, кто не приобретал еще предзаказ. Второй уикенд начинается для тех, кто купил на ПК и на Xbox, и для тех, кто просто на PlayStation решил почилить, вот для них тоже. И потом начинается уже открытая бета для всех абсолютно. Ну, кстати, разница в 1-2 дня, это, по-моему, нечестно, на самом деле. Да, я согласен. Так, теперь, конечно же, те, кто приобрел игру, получает за неделю допуск к компании. То есть, это уже хорошо. Это классно, это для всех, независимо. PlayStation, ПК, Xbox не имеет значения. Вот это сделано правильно. Будем проходить, а потом играть в мультиплеер. Кстати, вот мне пришлось разрываться, когда я купил Cold War. Я разрывался между сюжетом и мультиплеером. Я хотел и поиграть в мультиплеер, и хотел поиграть в сюжет. Ты даже хотел его пройти на стримах, но так почему-то и не прошел. Это уже нюансы. Я его так прошел. Кстати, TCL, если я не ошибаюсь, это достаточно бюджетные телевизоры. Бренд такой. Когда им ее free in-game контент, ну ладно, хорошо. Может быть, попробуем даже. Ну, кстати, да, сейчас тебя видно намного лучше, чем тогда. Нет, кстати, я просто убрал замыление вокруг меня. Ну и я тебе говорю, и лучше намного стало, ну камон. Так, ну опять же будут коллаборации с Mountain Dew. Можно будет получить всякие... как эти называются? Квадратные, прямоугольные эти... Скажи мне, это, по-моему, не первая коллаборация с Mountain Dew, конечно, да, правильно? в Cold War я получал. Да вообще Mountain Dew идет... Doritos и Mountain Dew это такие два продукта, которые параллельно с Call of Duty идут долгое-долгое время уже. Да, Doritos, они, по-моему, со всеми там коллаборируют, с кем только могут. Ну, с игроками, да, очень часто. Ну, классно, у нас бы такое продавали. В СНГ было бы классно. Хотя Mountain Dew, по идее, у нас есть, но... Mountain Dew у нас есть, конечно. Но их рекламная кампания никак. Терминал против Hi-Rise. Кстати, ты бы что выбрал? Опрос. Я бы выбрал... Hi-Rise напомню. Hi-Rise крыша? Крыша. Да. Да, я бы тоже, наверное, Hi-Rise выбрал. Терминал мне не так сильно нравится. Потому что терминал это кошмар, просто ущелье для снайперов. Ну, вообще, да, я сам не люблю снайперов, я по большей части именно ППшки люблю. То есть клоус-файты. Ну вот, на крышах есть где разогнаться. Ну там и снайперам есть место, конечно, но... Ну, как сказать, пока ты до него доберешься. Да, до центра карты, там станешь. Или ты будешь всего лишь один фланг покрывать, там да. Так, ну, готовимся к новой порции контента. People out there, everyone having a good time, and some incredibly well-dressed people up there, and some definitely not. Sweaty t-shirts abound. But here we go. Welcome back to Call of Duty Next, friends. We promised it was coming up, and now the wait is over. It is time to talk about Warzone 2.0. We got a glimpse of some Warzone 2.0 in the multiplayer reveal trailer earlier today, and it does look awesome. However, we need some true experts to help out. Back at the desk here, we have got Stephanie Snowden. Joe Seacott is joining us, but of course, welcome Jack O'Hara, game director at Infinity Ward. Joe, how are we feeling? We ready to party here? I mean, this is a lot. We need to know everything. Warzone 2.0. Stephanie, the world cannot wait. It feels crazy for me to be up here revealing Warzone 2.0. I ended up at IW Ждем. as a fan of the game, and so this moment is absolutely bananas for me. But Warzone 2.0 is everything that we loved about the original Warzone, right? Сафы ходит It's based on the same experience that we all had, that
that fund all of those moments. Есть And it's a пока еще про return to Warzone Mobile sharing вообще ничего не tech говорили. across the universe for Modern Warfare 2, and that's going to create a really Может, не будет третьего streamlined лица, player возможно, это просто experience. переход, And как в Арии в I 2 think the было. key Нет, innovations that we тут discussed именно for вот фишка. Мы уже multiplayer, посмотрели и those убедились, all что все exist такие. across Warzone 2.0 as well. So Это we're третье bringing лицо. it back. It's all connected. Ребят, всем привет It's the большой, same кто зашел на world, and I think трансляцию. У the нас players are 5 gonna love it. человек, это очень здорово. Вам всем спасибо за то, что вы здесь. Хиро, Ну подожди, у привет. тебя у нас в общей сложности 5 человек или... На ютубе 5 и 2 человека на Трова. Ну, немного на самом деле. В принципе, нормально. Учитывая все паузы, жить можно. сейчас будем наоборот камбэчить. Дай бог. Слухи вообще про Warzone Mobile, ой, про Warzone 2.0 было, что карты... And we've learned so much from players experiencing Карты. Verdansk and playing in Verdansk over the first few years of Warzone, and we're really excited for them to land in Al Mazrah with their squad. There's a wide variety of points of interest for players to explore in this map, and we're really looking forward to seeing everybody in there. Well, here we go. Типа A они brand new сильно map to работали explore and traverse. I cannot над wait. картой. Definitely, И let's бренд new take a карта, look. то есть full That's new. right, Miles. Welcome Абсолютно новая карта. to Al Mazrah. Вот This is новая our карта. new map Блять. for Warzone 2.0. Ну не Ал знаю. Мазрah. It is an Алмазрах. Блин, interesting mix of кружочек geography. чисто It is какой-то. Но она, expansive скорее всего, desert большая settings with a достаточно. mix of industrial areas, Ну, она, в towns, a принципе, и city, and of сейчас course, выглядит water. достаточно It большой, looks даже way если better смотреть on на this screen картинку than it did сверху. on Да, Twitter. да, да, да. But you're gonna find a lot of really cool elevation, Много rocky воды, peaks, caves, сразу можно subterranean отметить. spaces. This map is beautiful, and it's Много actually домов, the это biggest хорошо. VR map that То, что we've сейчас ever мы имеем на made, Кальдере, and, это просто I am полная so дичь. excited for all of our streamers here to jump into Ну, Al какая Мало самая, правильно. деревьев. Куда Спасибо. же, куда же в карте без обсерватории, порта и аэропорта, собственно. Ну, конечно. Какой бы Это рояль без же- этого? Вот-вот, и я Смотрим, думаю. короче, на Локи сразу. Портес. Кори. Стройка, значит, такая. Нет, это как и шахта. Не шахта, а... Короче, неважно. Тут масло, бензин, обсерватория. Ну, обсерватория, кстати, это же, она взята наверняка из карт. Ахар Вилледж, это же карта из МВ. Это карта из Modern Warfare, да. Марзах Сити. Ну, город, хорошо. Маршрутс. Несколько уровней здания, аэропорт. Ну, аэропорт как аэропорт. Кстати, это же аэропорт, терминал. Так это да, это терминал. Ну, это классика, да, как бы для Call of Duty это нормально. Сова. Вилледж затопка, по сути. Тарак Вилледж, разбитый город. Такой, да, деревня. Гидроэлектро. Ну, тут водичка. Ну, слушай, неплохо выглядит, на самом деле. Неплохо. Вот я боюсь от цветокория только коричневого вот этом. Но посмотрим, как это будет по факту выглядеть. Опять же, это же возможность цветокор чисто для трейлера. Нет, я сейчас не увидел как такового сильного цветокора, но я имею в виду, что если сравнивать Warzone, да, первый, обычный Верданск, то там очень сильный синий был цветокор. Потом, в следующей части, Warzone 84, он покоричневел. Чуть-чуть он, знаешь, такой, как типа в старых фильмах был. А по Кальдера вообще токсичная, блять. На ней вообще просто невозможно находиться. Ну, есть один вариант. Знаешь, какой? Да-да-да, обсерватория Си взята. МВшная, да-да-да. Так вот, есть один вариант. Просто не заходить на эту кальдеру и все. Да все ее, да. Для меня ее не существует. Да, для тебя много чего не существует, скажем честно. Да, для всех много чего не существует. Ну, под водой, типа, будет очень много мувмента. Пистолет, он... Что-то у него отдача под водой слишком нереалистичная. Типа вот это вот откидывание, да, она и в принципе нереалистичная, что ты хочешь. Не, ну просто понимаешь, но под водой она как Слишком на быстро суп. двигается, типа. Да, да. Есть такое ощущение. Так, ну, судя по всему, здесь будет очень сильная отдача.
Нет, ну типа как чувствоваться будет совсем по-другому. Типа у него ган прям влево-вправо так отходил. Это логично. Опять же от бедра стрельба, да. Типа много транспорта будет. Distraction. Distraction and Distraction. Player Mechanics. Да, теперь можно будет залезать на крышу автомобиля. Это точно. Можно будет перепрыгивать с автомобиля на автомобиль. С транспортом. Ну это Just Cause. Just Cause типичный, знаешь. Только мультиплеерные. Да. You can also choose with your squad to be rolling into a POI and somebody jumps out on the roof, somebody leans out the window, and suddenly you get yourself a lot of firepower. По-моему, еще в какой-то игре можно было. That vehicle needs to survive for quite some time in the map if you want to keep using it to go from point to point. Блин, ну это будет интересно играть на самом деле. Or at least most of them will. Что здесь будет вместо газа, мне интересно. Ну, сейчас он говорит про бензин, бензин будет в транспорте. Можно будет заправляться на этом. Ой, ну правда. В PUBG бензин есть, так почему бы нам его не добавить? Опять же? So yeah, there is so much love that's gone into these vehicles. You forgot the coolest vehicle. The coolest vehicle? The massive helicopter that you can fly around. Что означает ДМЗ? Это новый режим этого. Скажите мне, Тарков. Короче, только в этом. Да. Ган не обвешан. ДМЗ. А полная расшифровка какая будет вообще? Позже узнаем. Я не помню. Unless somebody blew off your door. That does complicate things, doesn't it? Ребят, еще раз всем хочу сказать спасибо, что вы тут со мной. Это здорово, классно. Если вы впервые, то добро пожаловать на канал. Сейчас будет очень много контента по Warzone, по Warzone Mobile, по МВ2, в принципе. По Call of Duty. И не только. Да, опять будут орать пабгеры, что у них все взяли, да? Они уже, по-моему, начинают орать. Ты, да? А я-то тут при чем? Ты же орешь, что все с PUBG. Да я же по факту говорю, понимаешь? Ну просто по факту. Ладно бы, если бы я просто сказал, королевская битва взята с PUBG. Да, кстати. Взято с старой манги, да, по-моему, или там аниме «Королевская битва». А вообще, знаешь, что это самое... Оно взято... Выживание в доисторическом мире, ёбра. Так про все, кстати, можно сказать. Ну, не про все. Вот ты можешь, допустим, это сказать про Пакмана. Отчасти, да, ты же кушаешь. Он тоже кушает. А призраки? Призраки? Ну, всегда были мифы о призраках, алло. В принципе, аргумент, потому что ты кушаешь, и тебя кушают монстры. По поводу, будет ли Warzone Mobile в России, или будет как с Апексом. Да, книга была «Королевская битва», а потом пошли сериалы, игры, да, вот я согласен. По поводу, будет ли, пока что мало инфы, но они выпустили российский трейлер прям на русском. Там, кстати, очень много контент-мейкеров, в том числе и я, написали комменты. Ну там именно Russian подписан, понимаете? Не, ну ты же, опять же, ты же говорил в таком предположении, что это сделано лишь для тех, кто находится рядом с других стран, да, я согласен. Ну посмотрим, я пока что, ну, это возможно так. Не, ну я не думаю, потому что... Так, смотрим, погоди. Ладно. Первая зона пошла, нам показывают типа вторую, и новая механика. Воу. Ни хрена себе. Слушай, а это классно. А сколько игроков будет? Если, а потом все в допустим, одно будет уходить. Ни хрена себе, то есть зона... Слушай, это просто гениально. Это классно на самом деле. Это новая механика в принципе в батл рояле. Типа оно создает такие новые ситуации, что типа там потом всем придется всем вместе, победившим, да, в этих кругах, придется в одном бороться. Да. Это как турнир так, получается. тем более, понимаешь, сам круг,
будет двигаться. Да. Ну такое было, То есть- движение круга я видел в Fortnite, это было. Последний, так, новый ГУЛАГ. Полностью новый ГУЛАГ. Окей. You actually have this temporary alliance. И вы хотите сказать, что тут будет 2 на 2, что ли? You have to work together, and if Не you can знаю. defeat Да, the other походу. team, you can get out. And after that, you guys are enemies again. But for that Если moment, вся it's like, команда all right, we need погибает, each other. Let's do this. You use the proximity chat to talk to То each она other. может они попадают сразиться в с другой ГУЛАГ. командой, да? Да, Is you да, may see a да. little bit of an AI Новая presence. механика Интересно. ГУЛАга. So you have to be on your toes. You're Интересно. working with an enemy. There might be an AI here. You're picking up weapons. And we're excited for people to try it. Ну, это уже как-то, ну, не Да не, ну знаю. нормально, в принципе. Это не то. Мы еще не знаем, как это будет точно работать, но пока что так выглядит, надо посмотреть, но выглядит вроде бы прикольно, как по мне. Многообещающе. Да. Но может быть и плохо. Может быть. Да и вообще, в принципе, вот все люди привыкли к тому, что ГУЛАГ обычно 1 на 1 сражаются. Ну да. А тут что-то явно идет не так. So strongholds are Ну посмотрим, я не buildings знаю. that the AI is occupying inside Al-Mazrah in BR. And the players can choose Strongholds. whether or not they want to engage with them and assault them to get cool rewards, including free loadout items, which is one of the new ways that we're adding for players to get their hands Будут on that best weapon. аванпосты с ботами, я We've так worked really полагаю. hard to bring AI into at scale. Да. Разве- Можно будет типа получить хай-лут, убивая ботов на определенных местах. Ну такое и есть на одной из карт PUBG на ПК. Да, но в принципе и не только в PUBG было сделано Ну, там они такое. не сильно развили это, но там на одной карте, то маленькой, в которой 60 или 40 игроков всего. Ну, такие эти боты, я не думаю, что будут прям ультра-мега Вот там они супер. жесткие. В PUBG они жесткие. Что нового, собственно? I have read about some new modes on the internet recently, but one of the most exciting things about Warzone 2.0 is confirmation that an all-new sandbox DMZ. experience is coming at launch. I am happy to announce DMZ. DMZ, они так и Call of Duty's называют это. extraction mode will arrive вот, with здесь. Warzone 2.0 at launch later this year. Distraction мод I played какой-то DMZ там. for the very first time Зон, on my first наверное. day at IW. Наверное. ну, To this day, playing it non-stop, the possibilities with this game mode blow my mind. Типа, ну это Тарков чисто. Да, мне уже очень интересно, я Тарков не играл. Почему же тогда он Distraction мод зон, если это Тарков? Сейчас What посмотрим. I can tell you though is we've created a rich sandbox where you can define your own win Sandbox? condition. You infiltrate Al-Mazrah, Мгм. accomplish your goals, and then you decide to extract when the Золото. time is right. It is played across the whole map, and the AI is occupying large sections Будет of the map, и and they are lethal то есть искусственный opponents, and интеллект. they do command your respect. You have to watch out for them. You have to work with your team. They patrol areas, they occupy strongholds, and they'll reinforce based on players' actions. Типа And будут then получать on top of инфу all и this, you can передавать ее choose друг which mission другу. you want to accomplish, or you can chase after a variety of activities in the world. And you can play this differently depending on your playstyle. You can go loud, like I always do. You can go quiet, or you can hunt other players or avoid them entirely. Ты можешь Or you либо could just просто decide, охотиться hey, за I'm gonna explore лутом, the типа secrets of играть Al-Mazrah аккуратно, а and можешь охотиться на Loot других up, игроков. exfil, it's totally up to player choice there. And Ну это I'm классно. Ну и, excited about the знаешь, ну и scale вкупе of с what we're delivering искусственным for this интеллектом, chapter. собственно, We want players to have an получается amazing Тарков. experience in Да. Warzone 2.0. We've been listening to the Просто conversations с in the механиками Call of community, Duty будет. specifically around small maps, Ricochet, Типа небольшие anti-cheat, карты, ranked play, and beyond. And ранговые игры. trust me, although Ран- we're touching on some Что? of the core updates to the overall Ранговые Warzone игры? 2.0 experience today, Видимо, да. and mostly focusing on BR, Ну, может, there кто will больше. be more news to share over the coming months. Или у This кого is Типа only the больше? рейтинг beginning зависит for от того, Warzone сколько ты 2.0. выносишь, как часто ты I выносишь. need Ну, не Warzone знаю даже. 2.0 and DMZ in my life ASAP. Stephanie, when? Нам не покажут? Warzone 2.0 will be free to play for everyone Ну, мне on кажется, Warzone? наверное, Тихо, это тихо. только вот 15th. With the 16 start of ноября Season выйдет 1 именно across Warzone. Modern Warfare Он будет 2. free-to-play Mark your полностью. calendars, that's about 2 weeks after after Modern Warfare 2 launches. And we Через had 2 недели после выхода 125 MW2. million players in the original Warzone, and Типа у них до I хера cannot игр wait to в see all of Warzone you and первом. hopefully more of you in Al-Mazrah for this experience.
Типа, ну классно, And да, you will ждем. have a chance to see a Уже Warzone скоро 2 совсем Battle скоро. Royale Alpha playtest Я happening right here осмелюсь behind us предположить то, very, что very soon. DMC пока что у них в планах, и поэтому они его не Да, да, показали. они еще его разрабатывают, видимо, прям доделывают, потому что он выйдет он попозже. Да, они много контента подготовили на самом деле. О, мобайл. Геймплей? and every Modern Warfare 2 multiplayer. We've got Warzone 2.0, Battle Royale, we got Warzone Mobile. It's all happening here, ladies and gentlemen. Too far. Как у него истерика вроде бы, типа, наигранная получилась. The GMC Hummer EV pickup, the world's first all-electric super truck. Ну, типа, коллаборация. Built for the next generation of gaming. Squad up sooner with Xfinity rewards. Get early access to Modern Warfare 2's open beta. Jack Links. Вот эти всякие, Squad up короче. with Sasquatch. Ну, спонсоры Jack Links пошли. is good with it. Eureka Ergonomic, leading designer in gaming furniture and proud partner of Modern Warfare 2. Типа они режим добычи переделали под Тарков? Ну, по сути, да. Ну, нет. Это отдельный режим будет полностью. Так, это трейлер мобайла. Это трейлер Да. мобайла идет. Я так полагаю, это типа ГОСТ, да? Ну, судя А те по уже его ребята, маске и очкам. эти, блин, ну ладно. Эти ребята уже из сюжета, я так полагаю, МВ2. Мужик усатый на кого-то смахивает. Я не знаю на кого, но как будто я видел кого-то похожего. Так, ну сейчас мы увидим Перданск. 100%. Смотри, здесь, кстати, оправдано, что у них, типа, какие-то красные эти на ногах. More players. Больше игроков. Или это Warzone трейлер? Да не похоже, на самом деле. Сильный синематик. Прям. Картинку эту мы Да. видели. Я постил даже. Да-да-да, это мобайл. Верданск. Чисто Верданск, да, первый. More authentic. Ну да, все люди знают. Так, что это? А, ну да, это просто зона на северо-западе. А, на востоке. Да, на востоке. More connected. Правильно. Они говорили, что ботов в игре вообще не будет. Ой-ой-ой, смотри. Какие подкаты, да. Ой-ой-ой. Ну, тут хотя бы лед, знаешь, это по-своему оправдано. Опа, ГУЛАГ, старый добрый. ГУЛАГ, ну да, будет 100%. Блин, ну я так полагаю, мы просто получим Warzone Mobile, типа тот самый Warzone, который мы увидели первым. Просто с графикой чуть попроще. В принципе, ничего прям нового я не увидел, кроме того, что это на мобиле. Рендеры прям слишком зализанные, вот что я заметил. Прям... А когда выйдет, не сказали? Ну, наверное, сейчас скажу. Не, сейчас они будут смотреть геймплей МВ2. Ну и никнейм, конечно, Биф Мами. Today we are proud to introduce Call of Duty Warzone Mobile. This is А. the real thing. Ну, я же говорю тебе, Call of Duty Warzone Слушаем тогда Mobile. внимательно. Вот геймплей. Что это за кринж высадка была сейчас? Ну, это аэропорт. А, это ЖД вокзал, да. I mean, honestly, it just Примерно gives все me так, so как и much есть. nostalgia. But wait a minute, Chris, is that the legendary Verdansk? Слушай, ну это... Да, это легендарный Warzone. Верданск. Легендарный Перданск. Слушай, ну это классно выглядит. Это что за... А, я думал, зависит. Да, ну как-то выглядит, знаешь. Замылено, да? Да. Есть такое. Ой, ну, Опять же, что-то, здесь... по-моему, по графике прям кошмар. Ну, я думаю, это еще настраивается, будет. Ну, опять же, карты все те же, механики вроде бы как выглядит, все абсолютно как. Ну, тут смотри, тут геймплей показали не очень-то и динамичный. Так, ну, они никогда особо динамично не показывали, потому что ФОП, потому что
Короче, в игре все равно все Потому по-другому. Потому что они не умеют. Да. Играть в Call of Duty могут только игроки, но не разработчики. Ну, правильно. Так, ну физика вся будет из Warzone. Ну, анимации надо будет подтягивать 100%, еще не все идеально. Так, в принципе, очень похоже. Ну, смотри, вблизи руки классно выглядят. Да нет. Нет? Я просто замылился глаз, наверное. От такого мыла. Наверное. Ну, мыла много, согласен. Что там чат пишет? Но опять же, это же начальная стадия. Фара? Нет. Это прайс? Это прайс? Нет, это не прайс, бро. Нет, вы что, это не Это прайс. не совсем не прайс. Ты не фара совсем. Так, Фара, Фара, у нее нет этого заболевания, как оно называется. Когда Фара здесь будет пигментация. 100%. И прайса показали в оригинального. Байстейшн такой же. Выкупить тиммейта можно. Ну, короче, те, кто играл в Warzone, те будут знать, что делать в Warzone Mobile. 100%. Движение какое-то прям медленное. Наверное, от Хова так выглядит. Я уже представляю рекрента, который будет все это обозревать. Нет, он не будет это обозревать. Думаешь? Он просто скажет, что там Warzone Mobile вышел, глянет геймплей и все. Ну, а это разве не обзор? Своеобразный, опять же. Своеобразно, да. Ну, все будет то же самое, я вижу. Все, для меня ничего нового, кроме того, что это на мобиле. Правда, у тебя глаз уже успел замылиться после такого. Слушай, как будто белая обводка есть, да? Такое ощущение. Это, наверное, свет так просто падает. Наверное. Они просто неправильно играют. А, да? Да. 120 игроков. 120. Ну, нормально. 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 Главное, чтобы это все были игроки. Да. Не, ну в закрытых комнатах явно это все игроки будут. Если... Во-во-во-во. Ну, мне кажется, они смогут столько. Warzone и другие игры. Но опять же, если рейтинг... Я надеюсь, они смогут столько народа собрать. В принципе, они могут. Они могут, я считаю. Если Россию пустят, то точно смогут. Да как ты знаешь, что люди любыми способами будут в нее играть? Ну да. Просто не все. Ну хорошо, что мы с тобой казахи, да? Ну, насчет себя-то я уверен, а насчет тебя сомневаюсь. Да ладно. Нет, не прайс, бро, это точно не прайс. Это далеко не прайс. Это новые персонажи из МВ2 просто. Так вот. Да вот. This is the same shared tech behind the console and PC versions of Warzone 2.0. It gives us a ton of advantages, like these incredibly high player Вот, counts, прайс как раз таки оригинально показали его только Да, что. да, да. systems, and it opens the door to a much more connected experience across all platforms. So when you say more connected, does that mean that Warzone Mobile will share Совсем не content фара. and features Совсем, that will совсем. be in the console and PC version of Warzone 2.0? Это знаешь, если это фара, то пеймейкер балерина. Connected experience, it's been a strategic pillar from the beginning of development. Now, we know that your time is precious. Your time, and your Battle Pass, investment in Transchat. playing Все is будет now совмещенное. recognized across Modern Warfare 2, Warzone 2.0, and Warzone Mobile. Это классно. So А, wherever you're playing Call of даже Duty, время будет it is засчитываться. time well spent, including Да. on mobile. Ну слушай, ну это классно. Я буду играть в мобайл 100%. Буду. Зачем тебе нужен будет мобайл, если у тебя есть ПК? Я и то буду играть. Я не всегда дома нахожусь. Плюс контент я же должен пилить. Смотри, пацаны прикалываются на фоне. Call of Duty Warzone Mobile is loaded up with the same authentic Call of Duty weapons and operators you'll recognize from Modern Warfare 2 and Warzone 2.0. О! And whenever you get Операторы pass, and и either оружие console or PC, it'll also be there on your будут mobile device too. синхронизированы. And the other way around works as well. Гансмит будет идентичен, да, когда прицеливаешься, белым подсвечивается игрок. Когда ты попадаешь или что? А, да, там было видно подсветку, да, вон. Такого не было в Warzone пока.
Ну, опять же, это ж мобильная тема. Ну да. О боже, какие Трясся вот эти двери. вот. А, двери. А что, плохие? Я что-то не обратил Ну, а ты внимания. как... Там как будто, знаешь, ну, Майнкрафт. Ну, я думаю, это подтянут. Apex тоже, если вспомнить, он был в жопе в плане текстур, но его потянули, оптимизировали. Нет, дружище, в жопе только мы. The team is committed to ensuring Warzone Mobile is a world-class, mobile-first experience, right down to its core. Такое неловкое молчание, да? Так, синхронизированное между iOS и Android. А, ну если про это как раз, ну все понятно, это классно. Главное, чтобы не сделали кроссплей с компьютером. Будет... А, мобайла? Нет, не будет. Да, я об этом. Не-не-не, бро. Разные карты даже уже об этом говорят. Ну вот, так, графика. Я думаю, потянут, бро. Ну явно они должны будут это сделать. Он спереди сидит, теперь на квадроцикле можно вдвоем будет ездить. Раньше мы просто на него залазили. Это стендов какой-то, слушай. В плане? По уровню графики. Да нет, я же тебе говорю, потянут еще, я 100% уверен. Ну да, все же нам просто геймплей показывают, а не график. Да. Регистрация сейчас. Ну, пока что... Когда? Сейчас написано. Регистрируешься. Signing up means that you can be among the first to play when the game launches next year. В следующем году. Ой, это долго ждать. Будем играть в 2. Люди умрут от ожидания, конечно. Перк. Ого, они даже его пригласили. Ну да. Ну ты молодец, конечно, взял и выключил трансляцию. Он просто смотрит трансляцию. Будут награды за регистрацию. Да, это было написано еще на странице в Google Play и App Store. Типа, когда определенное количество людей предрегистрируется, будет типа этот... Что-то будет. Я хочу увидеть геймплей уже прямой этого, ребят. Warzone, Mobile... Чё? Там было написано то, что регистрация открыта с 15 сентября в Google Play. То есть сегодняшнего дня. Subject to change, может поменяться, короче, количество available rewards. Ну, все понятно, все стандартно. For over a decade. You're telling me I could be in the airport playing Warzone now? Back in Verdansk? That's lit. Also, Al Mazrah looks absolutely incredible. Oh, it's insane. Ну, новая карта интересно выглядит, на самом деле, для Warzone 2. Ага, особенно с уменьшенным количеством деревьев. В следующем году выйдет Кира. Loading into Gunsmith 2.0 was actually so aesthetically pleasing, and I think everybody at home, once they also get their hands on it, they're going to love it just as much as we do here. Truly, Maven, my good friend, you've played more Warzone than most people on the Northern Hemisphere. Yeah, 8 hours a day for years. It feels Люди like поменялись it just чуть-чуть, seems да? fresh, Кроме man. одного. The map, like everything about it, triple circles, the water, the boats. I mean, I was like kind of the proximity line king for a while there, placing them under vehicles, trying to blow up Эванс мне ни о чем не говорит твое имя. Тебе, по-моему, не говорят все имена, которые здесь Да, были. ну там хотя бы написано, там типа директор, хей-директор. Предполагаю, тоже контент-мейкер какой-то. But guys, it's time to get into business. Let's now get into the command center. This is it. Welcome, ladies and gentlemen, to the command center, presented by Xfinity Rewards. We're going to be rolling the show through all day today. Xfinity customers, they can start playing Modern Warfare 2 sooner with Xfinity Rewards. Сейчас начнут играть МВ2. .com/rewards to get your code for early access to the open beta. It's free and it's easy to join. Guys, I mean,
every time I sit down, like, I take a breather, I'm like, there's so much. But first and foremost, guys, before we get into this one, so many streamers here. Сейчас мы увидим 6 на 6 геймплей, потом MP2 Dev Right Along. Не понимаю, что Warzone Mobile геймплей будет. People геймплей, третье лицо, Ground War геймплей. Это типа большой дезматч. MP2 Dev Right Along я немножко не понимаю, но я так полагаю, это от разработчиков что-то будет. Connect Streamer PCs Powered by Intel. Да, я тоже так предполагаю, что Dev это девелопер. Да. Ну, типа, может, геймплей от разработчиков, он, конечно, будет отличаться, потому что не все работает так, как они хотят. Да и игра играется не так, как они могут. Ну слушай, вот если сравнивать, да, с предыдущими Call of Duty, типа, отличие MV2 от Call of Duty Cold War и Call of Duty Vanguard небольшая. То есть механики все те же, просто начинка разная. Здесь есть разница уже. Ну знаешь, что-то оттуда, что-то отсюда и как бы... А здесь они прям хорошо поработали, такое ощущение. My boy Tyler Blevins, Ninja here as well. But like, I think this is a testament to how pumped up everyone gets about Call of Duty every year. Like the fact that there are this many big name streamers in attendance, we're going to see some incredible gameplay, go through the various modes. I mean, this is going to be a real treat. It really is. I mean, and you've been around a long time in the Call of Duty world. In this venue right now, we've got streamers and players from, you know, all across North America, all, you know, South America. We've got players all over Europe, Japan, Australia, you name them. We are all over here. Mobile players everywhere. Yeah. How do you describe the vibe in the room right now? I mean, it's just incredible. It's a bunch of homies who love Call of Duty all in one room getting ready to grind. And, you know, I was talking to them earlier. I was walking around doing the round saying what up to everybody. They're going hard, right? Like, I was talking to some of the Warzone guys, like, I'm here to fry. Почему? Ready to go. So I'm interested to see Почему тогда у него на указательном пальце кольцо, а не на безымянном? Listen, as much as they're here for their love of Call of Duty, they're also here because they Ладно, это был, ну, да. Да, это самая логичная цепочка в моей жизни. Ну, ты, по крайней мере, пытался, это уже что-то. Опа, начинается геймплей. Ой, какой мувмент-то быстрый. Особенно после мобайла. Так, часы вижу, что еще вижу? Серия очков справа. Прям показанные. Очки, кстати, теперь не так ярко высвечиваются на весь экран. Желтым. Так у него полевой этот поменялся. Карта Меркадо Лас Алмаз. О, кстати, можно ставить, опять же. Механика падения рэгдолла, как и раньше, никакая. Но это пойдет, это нормально для Call of Duty. Ну, думаешь, кто-то на рэгдолл смотрит вообще? Ну да, это не такая важная штука. Для геймплея уж точно. Тем более, если есть функция того, что его можно отключить. Ну, сейчас не уверен. Слушай, ну стрельба... Ну, я понимаю, что это стоковые ганы, прям не прокачанные. Хотя, я видел М4 у кого... Да, не-не, это уже после того, как они их переделали. Классный геймплей, кстати. Очень. As Ninja, да. As. Like horrendous trash talk. All very good-natured friends of mine, you know, but I'd be kind of weird to get that from Ninja, right? Yeah, does Ninja know you did this? He has no idea. Он серьезно его не увидел, что ли? Ну, камон. Да, я думаю, здесь мандраж тоже небольшой присутствует, все-таки они еще и на мероприятии. Нокаут. Это... Уже режим, я так полагаю, перки 6 на 6. Да, здесь, то есть, выбываешь, если умираешь. Деньги какие-то. Ну да. У чела подгорело немножко. Ну все, он, наверное, забыл. Он, наверное, забыл о том, где он находится. Да, стримера, честно взять. Ну, слушай, а что у него геймплей слева какой-то?
Ну, может быть, потому что он... О, как они не знаю. прикольно сделали. Слушай, это от сказки, просто как будто камера на голове у него. Понял? Нет. Проясни. Ну, типа, когда ты смотришь за кем-то, тебе показывают, как будто камера на голове стоит. Ага. Понял? Да. Не от первого лица, а от лица камеры, которая у тебя на каске. Я понял, понял. Fight to capture cash located in the middle. Ага. Короче, надо деньги забрать, либо выжить. Ну, либо убить противников. Ну, по сути, КС какая-то. Мы прям за челом наблюдаем, который горит. Я посмотрю, Тут же как он ты опять же горит. Мне уже не нравится, как он бегает. Смотри, смотри, он горит. Ему уже не нравится, Смотри, когда. у него еще и камеры Там наставили. можно резнуть тиммейтов еще. У него что-то проблема. Видишь, как камера? Да, да, да. Только ган какой-то странный. No, Jack. Whoever is spectating is using my favorite SMG, by the way, too. And I think that's the Hurricane. The Hurricane. What do you think, by the way, just about the О, хорош. changes to Gunsmith and now having 5 attachments? А, ну это его ган и есть. Yeah, so you know, Это so за, I'm looking on Twitter and за stuff like that. PlayStation дают, по I think идее, it's этот amazing. ган. I mean, when we jumped into Modern Warfare За первый 2019, they день. introduced the Gunsmith. It was a lot to take in, but now everybody's familiar with it, especially grinding Warzone, switching up those attachments, and it's just a better version of Seems like that. a good middle ground, It's just a right? better Like- version of that, right? Like the gun moves around with you as you're in there. You can switch out all the different attachments. And Ну, то он более you know, грамотно, class of кстати, weapon that you двигается. have, like, you can change it up. Turn a M4 into И an реакция SMG. I mean, классная. that's really cool. Oh, this is that was Ну, nearly почти. a snap. That was nearly gross. One of the, Ну, это дезматч опять? А, тренинг мод. One of the maybe the If not the. yeah Yeah, I don't know why I said it that way. I was yeah like, no like the You're all-time lying, great, yeah. Ross. He's the greatest. But there we go. Swag now getting involved as well. And to your point about Ali about Gunsmith, I mean, it's at this point in time, obviously, it's quite hard to recognize, but that is a part of the M4 platform right now. That's his primary weapon. Yeah, I mean, it's awesome. Like, you can switch it up. Like, you can make it into a sniper, I think, is what I heard at that point as well, right? So, it's going to be crazy. Even with the AK. Ну, очень странный, кстати, ган вообще в итоге получается. Crazy different loadouts. You know, some of these guys, J-God's going to have so much. Ну, Гансмит здесь прям лютый будет, да. Ган-порно будет жесткий. Oh God, you know he's so excited about that. And I want to talk about the map aesthetics for a moment and like the layout. А что, он на геймпаде играет? Еще и на геймпаде играет. Ясненько. You Смотри, can какой jump from rooftop магазин. to rooftop, and like you can jump further than you think. And I found that out very quickly. Like I would get to an edge of rooftop, and I was like, Слишком высоко целился челик. Ну, геймпадер, что с него взять? you can make it across like the map if there's tall buildings. You can make it across the map without ever having to touch on the ground. And I think for snipers, that is going to be their absolute playground. Speaking of snipers, Pomage now, who's having a great time here. I mean, we've seen Что-то красный вообще не выгребает, по-моему. Well, I heard Pomage too. Like I stepped up. I think it's when he was first walking in. He was walking with an Irrational and some people, and he was like, "I'm going hard, bro." Oh yeah. He's like, "I'm going hard." I could just hear like the Смотри, competitive. там чел Гизма Right. просто разносит. And this knockout game is not going very well for the red team right now. Pomage's team obviously winning this one. Again, secure the grab, the money bag, hold onto that bad boy. Oh, I forgot, friends. Here at COD Next, Кстати, смотри, мобайл. Mobile gaming right side of your screen. We've got all of it going on. Really, a celebration of everything that is Call of Duty and Вот он все равно там бомбит. Справа, видишь, мобайл геймплей? Да, вижу. Wait, I probably need to get this. I've been playing some COD Mobile, Diablo Immortal. Like I've been grinding more mobile games. I have my iPad and I'm loving it. Do I need to get little thumb sleeves? I think you should. Yeah. You know, sometimes it gets a little bit slippery. I need Так. thumb sleeves. What are they called? I'm gonna go thumb sleeves. You're in the right place to ask about that. There is an army of I'm looking professional. into that. No, that's actually an issue. It's like it's a little bit slippery, you know? So they're playing some hardpoint. Над ним угорают, он продолжает стрелять. We love hardpoint. Miles, we were talking about this morning. When there's a hardpoint and there's some elevation above it, you can dive into it, turn around, land on your belly, and get absolutely fried. So, you know, there are some movement Что ты говоришь, Лео? for you speed demons out there. Я говорю, над ним угорают, а он продолжает умирать. We're not officially calling it the dolphin dive. Joe's calling it the dive itself. I mean, it's a really fun mechanic. It's fast. So we get to see some gameplay with it. Да, что ладно, жаль этого добряка. CDL plays like, hey guys, try to stop sliding, try to dive a bit more. Come on, Butters.
Show us the dive. Showed us a slide. Now we're looking for the Жаль, этого добряка. And all the windows are built to be diveable through. Like, that's Женский the way the геймплей, game is. That's what Joe was kind of saying, right? Like they've seen it so much in playtesting, and Nate goes into a window. Ну почти. Nice try, nice try. So you think like all the exciting moments У него, по-моему, геймплей то лучше. Она играет с геймпада. Скажем честно, геймплей у него получше. Ну, посмотрим. Ну, по движению. Хотя, в принципе, стандартный тип. Ну, хрен его Она знает. немножко в шоке Рандом. была, что кого-то убила, просто я видел. И поэтому Да, она... на рандоме убила. Ты видел, она в стену навелась. Кстати, вообще. это захват точек. Ну, да, доминация обычная. I mean, most maps we've seen so far quite small, very fast-paced. Again, Jeff talking about that, you've got a very distinct feel. So it's like the battle map is very large. Что делает? Ну, скопит Стреляет. что-то. 6v6 is a totally different flavor. I mean, that obviously Или квик скопит. excites us more than Пытается. most. Oh, I mean, we love it, right? Like Ну, кстати, прицел go hard, нормально смотрится, мне нравится. Another thing we're seeing a lot Она убила своего, что ли? Нет. Это не хардкор режим. Она Кэнсела убила. Ага. Hit it. Hit it. Also, look at that little stock. Did you guys use the sniper yesterday? Yeah, right. Спину. I used it for a whole nation. Не слушает шагов вот вообще. Да там, я думаю, достаточно шумно, хотя у них 100% хорошие наушники. Это тач. Ну, карты прикольные в целом, типа по моб-дизайну. Also, something we haven't talked about yet is the way the perks work. И вот эти вот King Slayer, кстати, прикольно выглядит. Не значки, как обычно. As you get kills, you get more perks. As time goes on, you're gonna have 2 base perks. You can pick whatever you want. As time goes on, you get another perk. As time goes on, you're gonna get an ultimate perk as well. So it's actually it's completely new. They've redone it, and it's gonna be sweet. Well, the reason I think I haven't really played it yet to deal with it too much to see like how vastly different it makes the gameplay, but I know for a lot of us, when you're playing like the multiplayer experience, I feel like you get a couple perks you like, and you just sort of pick those. They're your go-to. You don't really think about it, right? Like, you figure that out in the first couple days or weeks of playing the game. Those are your perks. Now it's like, I feel like there's more decision-making that goes into it, which I personally think is exciting. Now, Даблкил, видишь, как они сделали теперь, как помечается. But it does feel like they were saying, what was it, the different type of Нормально. you have your rusher, kind of your more stealth-type player, your sentinel. Не по-старому, а по-новому. И то хорошо. Ну, без приклада, кстати, МК. Это одна и та же карта, да, получается? Слушай, ну прикольно выглядит. Она такая, как будто под КС-очку еще и дизайн сперва. Вот на улице, по крайней мере, точно. А потом уже превращается в такую карту стандартно по Call of Duty. Так, ну справа они играют вот этот режим с деньгами. Слева они играют... слева сверху они играют доминацию, я так понял. Слева сверху они просто играют. That's not going to turn you into Captain America, but it is going to make you way more effective. I kind of want to be Captain America beans right now. Taking Jeff and Joe's thunder. Well, Symphony was just on screen, so... I mean, the wagon on that boy. Ой, а радости-то сколько на ее лице. Picture there. Yeah, 2 million views on TikTok, something like that. It's impressive stuff. That's what you're watching? In your free time, Clint? Yes, it might be. It might be. Okay. I'm watching them. It's Brooke's TikTok, you know, she's very creative. This is a Search and Destroy, Call of Duty classic. Здесь я открывал окно. This looks cool. This is one of the maps that we saw in an Intel drop Молодец. not too long ago. Ooh, let's go. Слушай, ну вот эта вот камера сверху, это прикольно смотрится, по-моему. And you know, of course, we're talking about like 3-lane maps. This is one of those maps that felt like a very good Относительно. По-новому, по крайней мере. really well when it comes to a game with like Тоже верно. like you have a traditional outer Я уверен, lanes, это где-то and уже they have было, their hidden но... corners, and they have their ways, and then that middle Не is знаю. pure На самом деле не chaos. It's знаю. kind of like a little bit of like it reminds me of Если и like было, то и all the было. walls in the corners Ну и that there хрен are. с ним, So this is собственно. probably one of my favorite maps Ну, that we are выглядит playing свежо, right now короче, in очень the дело. beta testing, and as you can see, everybody is having so Там, much кстати, fun on перки it. I можно mean, будет 4 and 5, разобрать. everybody's doing pretty okay. Search and Destroy, кстати. 14 kills. I just saw the kill board. He's on the other team. Mason just realized he's on the stream that О, he's ready to прикольно, get серия очков вызывается. He's fully loaded. Look at the bottom. He's got all his perks. Ох, это, кстати, Феникс. Quite literally. Come on, Mason, show me something Да. special. He is flying. Oh wow, that's what I'm talking about. Oh no!
Сыграть 300 часов и типа в игре HyperX. Сыграем 300 часов, не переживайте. Я игру по full прайсу взял. Конечно, сыграем. Нет, ты ее не сыграешь. Ребенок по 90 эмки, но тут просто гансмит очень сильный. То есть там можно буквально что угодно сделать из гана. А знаешь, почему ты не поиграешь? Почему? А потому что я буду играть на твоем аккаунте. Так тут в общем сыграть на мобайл. А у тебя на ПК не потянет такое. Жаль. Очень жаль. Да, это, кстати, этот... Как его? Search and Destroy. О, смотри, как классно выглядит. Навыки самой серии очков Search and Destroy? Да, что они всегда были там. Интересно. Просто они в Call of Duty Mobile ими не пользовались. Он один против двоих остался. Ай-яй-яй, почти, почти. Он мог, он мог. Ну, он почти смог. Ну, а что он поставил? А, это у него какая-то полевая модификация какая-то. Бесшумный, типа, или что? Или быстрее двигается. Я так понимаю, это Октейн. Может быть, может быть. Потому что, видишь, он бегает. Заходит. Ай-яй. Наверное, действительно бег и бесшумность какая-то. Либо бесшумность, либо... Ну, классно, на прифы выходит пацанчик. Играет тоже на консоли, на геймпаде. И умирает. For Call of Duty after over 10 years. I don't think many things like bring everybody together like this. It is it's special. Не, на компьютере удобнее играть. Без негатива. Без негатива, если что. Ну, консольщикам не то чтобы без негатива. А то что жаль их немного. Так, он очень долго... А, слушай! Перезарядка, она сохраняется на тот момент, ты вытащил магазин, и пока ты не доведешь ее, там он не обратно не встанет. В каком плане? Ну, то он снял магазин, да? Он поменял оружие, потом возвращается, и он должен вставить магазин. Он не заново начинает анимацию. Он продолжает ту. Продумали, продумали. Ну, как я увидел, судя по всему, это прикольно. Вот, смотри, вот он что-то вешает. Но он быстрее как будто, нет? Нет. Вроде так же. Ой, флешку плохо кинул. А, это смоки были. Ты уже смоки от флешки отличнее можешь что-то. Тут на клавомыши играет чел. Почему они все играют с одними и теми же генами? Да. Потому что надо же аккаунт прокачивать, а кто им даст? Да, ладно, уговорил. Плюс из того, что у них есть, они собирают плюс-минус адекватное по своему опыту. И, да, по-любому будет получаться нечто похожее друг с другом. Но вот видишь, все-таки ганы отличаются. Ну, в основном там фигурирует один и тот же. Ну, ты же всех обвесов тоже не видишь. Здесь вон, видишь, с командой ручкой. Эмочка. Тоже верно.
Тоже верно. Вот обратите внимание, мы видим стандартную вроде бы М-ку, да, вот, и ручку команда. Сейчас на другого посмотрим, у него по-любому будет немножко отличаться. Да вроде нет. Да, я тоже жду, не дождусь, пока выйдет мобайл. Теперь Warzone. Раздраконили собаки. He's a handsome he really is. He really is. A tiny little bit of a user interface there. If you hold a circle, whatever you're. Не вовремя, бро. О, ну убил даже, это был решающий. Это я, говорит, это я. Да-да-да, это я. Да-да-да, я. Это я. Да уж. Ну да, да, это он, да, это он. They don't get to come to stuff like this that often, and see all these content creators. I imagine they're in heaven. I've seen some of the tweets, just having a Да что, он умеет стрелять? Получается, чуть-чуть, да. Ох ты, как он сделал, ты посмотри. Я считаю, что он свин. Знаешь почему? Почему? А потому что он убил в спину. Вот так вот сейчас случайно получилось, я так понял. Да, конечно. А кто вот здесь лежал? Вы видел? Ты видел? Он увидел его? Нет, я его не заметил. А он заметил. Ну, у нас, конечно, пиксели, и у тебя еще 720p выходит. Тебе. Ну, что поделать? Имеет значение. Что поделать? Посмотри, какой ган. Обрати внимание, справа снизу. Опять же, ручка команды есть. Сейчас будет другие. Я тебе даже скажу по секрету, у тебя 30 FPS лоб. Да, ну и ладно, это не страшно. Слушай, ну классно серия очков выглядит. Конечно. О, нифига он ган себе нашел. Ты посмотри, что он сделал. Просто как ППшка, реально, внутри как феникс стреляет. Ты смотри, что он сделал просто из АФК. Да, вижу. И рекойла нету практически. Вращенец. И стреляет это, скорее всего, пятерками. Show me the hands. Oh, gun him. So we played this map yesterday in the 3P mode. That was yeah. Museum, yeah. This is a lot of fun. 29 патронов. Вот и минус этой скорострельности. You hear how that sounds? So sad. That sounds scary though. Yeah. You hear that? That better be on my team. I mean, he is one. Ну, знаешь, за это время он сможет молотать столько себе патронов еще. Ну, смотри, у него квадкаст белый. Микрофон. So not surprised to see him finding some wins in the long-range battles, but I gotta see his recoil control. So what do you guys think about all these maps so far? What's been your guys' favorite? А, он патрон нашел. Сколько мы с тобой уже сидим? Мы сидим. Так, в эфире сделаю. It's nice, man. We've got some decent lines of sight. Snipers are going to have a lot of fun here. We played hardpoint on this map. We played. Ну, около полтора часа точно. 2:30. Ага. А я-то и думал, что у меня сон уже тянет. Ну, есть такой немножко, да. Да, я думаю, уже скоро закончится. Или нам еще Warzone покажут. Ну, не знаю. Ну, челик, кстати, лютый. Он 50 киллов подряд сделал. Сильный. Oh, he gets two again. Just ripping them. It's the same two people. No, sorry, this guy. Oh, it's a replay. Oh, is it? I was about to say. He was on 15 in a row. I thought he got another one. Шапочка классная, конечно. It's all good. Без всяких сомнений. I basically just pulled a symphony, dude, when he was casting the pregame lobby. Oh, and it was a good one. I thought he earned another one. Они решили, видимо, только его реплей показывать, потому что он самый крутой здесь. Он крутой, действительно. His just sounds crazy. I think it's the dubbing of the audio. It might be his stream, but either way, it's his stream. That boy is ripping metal. So, again, it's kind of cool to see there on the bottom side of the screen for a moment there how the perk system works. He's already at his second tier of perks. Сейчас он просто в тир играет. 19 kills. Let's go, Breadman. 19. And of course, he's working his way towards that final perk here in this hard point. Yeah, it's not that crazy. I thought he wrapped streaks now, is it? А, ну 19 киллов у него. 20 теперь.
Бридман. Yeah, you're literally farming. Somebody kill Breadman. Wait, do you guys Фармим, да? Фармим получается. Да. Или я такой вспоминаю, как он фармил в мобайле. Кого? Илья вспоминает, как он фармил в мобайле. Это... Флэшбэки. Не дай бог такие флешбеки снова словить. Кошмар. Это был просто ужасный ужас. Да ладно? Не жалуйся. Классные времена. Пойти что ли на Дринк взять? Кошмар. Смотри, блин, какой он жесткий. Ну, пожестче тебя, наверное, будет, и меня вместе взять. Явно. Yeah, that's what I was actually wondering. Wait. We're gonna get up there and kick his ass. Oh, I think that was Breadman. Ё-моё, я чуть не заснул, честно тебе скажу. Чуть не уснул. Быстро ты. Да я не знаю. Да я устал сегодня, мне простите. Да, я тоже устал так-то. Я целый день сегодня на ногах, как бы с самого утра. Я не спал днем. Я уже не скажу, сколько у меня шагов пройдено. Потому что А ты где, новый день кстати? начался уже. Шагомер у тебя какой? Mi Band 4. А, у меня ВКонтакте шагомер. Ну это херня. Я по ВКонтакте, потому он мне показывает, что я 12 с чем-то тысяч шагов нашагал сегодня. Ну это немного же. У меня были дни, когда я по 40 тысяч делал. Ну это, знаешь, это в какой-то степени тоже достаточно, я считаю. Ну минимум 10 надо делать. Ну, да. В день. Я и не спорю. У меня, знаешь, путь до холодильника уже шагов 20. Я тоже как своего рода спортсмен, да? Ну да. Ой, крыс. Не ночь. Смотри, мужик агрессивный какой-то. Да, лицо агрессивное явно. You hold your own flank at that. Yeah, you got your own choke points. That's great. And again, another thing. Вот до чего доводит ваша агрессивность. Даже улыбается по-агрессивному, да? Злой чел негативный. Улыбаемся. Да смотри, что у него, что он из снайперки сделал. Ну, убил. Еще убил. Сильный получается. Один раз же убил. Как? Да? О, хорош. 2. Чё-то не Спине обманываешь. противники, в спине противники. Ну, кстати, слово мышь. Ну ты подожди, он слишком агрессивный, чтобы смотреть себе в спину. Ни шага назад, понимаешь? Ну да. А, еще убил, что ли? Шаг назад только... Нет, не убил. Шаг Вот сейчас убил. Шаг назад только чтобы разогнаться, да? Натуре. Не иначе. По-другому нельзя. Ой, его хотели убить. Но его тиммейт спас. Это хорошо, что при такой анимации можно еще спасти человека. Ну да. Всегда так было. Это очень прикольно. Но тем не менее, я говорю о том, что это круто. Это круто, да. Знаешь, как это бесит, когда ты делаешь такое убийство? Ну да. Кстати, поговорим о другом. Давай поговорим на сторонние темы. А то этот Call of Duty немного утомил меня. Ты так не считаешь? Рассказывай, что ты хочешь мне сказать. Как ты OnlyFans Оксимирона? А что там, что-то есть? Ну, я, знаешь, я не покупал, поэтому не знаю. Нет, в смысле, типа реально? Да, он создал сегодня страницу на OnlyFans. Блядь, дурак. Говорит, типа, это самое, решил попробовать, говорит. Ой, дурак. Я не знаю, что там это самое будет, полуголый Оксимирон с плетками, японками и тентаклями. Звучит как кринж. Я не хочу это. Кстати, ладно. Хорошая стрельба с Феника, смотри. Да, Феник кайфовый. Ну, почти. Но видишь, он обвес, скорее всего, сделал, и поэтому у него
Ты видел, как он Колебан. пьяным? Ты же видишь, как он... ну тогда это самое, оправдан... Ну, хорошо. Есть автонаводочка чуть-чуть, имею в виду. Да, но ты же видишь, он пушкой вертит кругами, поэтому я не знаю. Ну да, они хорошие геймпадеры, не спорю, но в плане хорошо играют. Ну, знаешь, геймпадеры, они такие, и пока на них не найдется тот, кто их хорошо отпинает на клавомыши, да. Ну да. Ну, ПК комьюнити бомбит очень сильно в Warzone первом. Насчет геймпадера. Да я не думаю, что там такая сильная прям автонаводка. Бро. Бомбят сильно. Не, ну просто, опять же, если брать в пример те же игры, которые ты на геймпаде можешь играть, да? Там автонаводка же как работает? Она на секунду. Не, она на секунду фиксируется и потом сбрасывается. На доводе, бро. Да, но оно фиксируется и потом перестает фиксироваться. Короче, не знаю, но бомбилово очень лютая, братан. Ну, хрен знает, потому что я большинство своих шутеров, да, я проходил их на геймпаде. Ты играл в сингл? Да, но тем не менее. Не мультиплеер. Тем не менее. Разница большая. Так автонаводка же есть автонаводка, правильно? Да, но она может работать по-разному. Ну, я тебе говорю, то, что в большинстве шутеров, которые я играл на геймпаде, оно просто фиксировалось на секундочку, и потом фиксация сбрасывалась. Ты же не можешь со мной спорить, что это немножко по-другому может работать в мультиплеерной игре? Я не спорю, конечно. Может Где быть и есть так, но я ПК-шка. просто... Я опять же говорю, я просто привел свой пример. Чисто от этого отталкиваюсь. Я же не пробовал в такую игру играть с геймпада. Учил что-то. Хотя я видел, как это самое в Call of Duty играл с геймпадом мой знакомый. Это было страшно, я тебе так скажу. Ну, он методом Клоу по-любому играл. Кого? Метод Клоу. Это что это такое? Это когда он 4 пальца играет. А, нет, 4, в 6. На геймпаде в 6? Ну да. У Да, тебя... смотря какой геймпад, опять же. Смотри, у тебя большие пальцы на сосках. Ну. Оксимирона. Средние пальцы. Средний. У тебя на рычаге и на бампере, а указательные у тебя на стрелочках и АБ, XY. Да. Не, ну опять же, есть же геймпады, которые... Потому что тебе типа надо... Да, лепестки, да, есть с лепестками. Вот у меня, чтобы ты понимал, у меня геймпад... Сколько? Да хрена кнопок. 500. Ну, такой самый... Китайская. Не, у меня геймпад от Z2. Геймпад, да. Ну, выглядит минималистично. Достаточно. Но опять же, это бета, может быть. Так она все равно, она минималистичная, но она еще. красивая. Да, она красивая. Она красивая. Сейчас буду что-то говорить. Ой, холодно, бля. Чего? Сейчас закрою окно. Этот мужик, знаешь, он не похож на какого-то американца. Хорошо. Мужик Я надеюсь, этот Warzone не... покажет, я хочу Warzone увидеть, какой там газ и так далее. У меня больше это Мужик этот не похож на американца, кстати. Он какой-то мексиканец, наверное, это представитель картеля. Определенно. Определенно, да. Другого варианта быть не может. Определено, я бы даже сказал. Так, давай не будем вот это вот всякое. Словоблудие. Оксимироничного сегодня достаточно. Да, хватит. Мне плохо до сих пор. Не, я просто, знаешь, я сижу так, это самое, у меня пара английского заканчивается, да, последняя. Я смотрю оповещение от сообщества Оксимирона, и там смотрю, айо написано, да, создал OnlyFans, попробовать. Да. И Знаешь, говорит, что Оксимирон сделал? еще написано, знаешь, на OnlyFans. и знаешь, так написано, типа, если вам через 5 минут не приходит на почту письмо, да, о том, что вы зарегистрировались и оплатили, да, то смотрите в спаме.
Где просто это такой кринж, я не знаю. Да, ну Вот. это прям что-то люто. Ладно, давай немножко вернемся. Надо оплатить, да? Хочу узнать, что там дальше будет у нас. Надеюсь, Да. Warzone покажут. Если у Оксимирона, я посмотрел. Я сливов дождусь. Да блин, его ж реально сольют сразу этот весь Конечно. контент, это ж глупо. Ну типа кто-то Да по-любому купит, но... я не думаю, что там будет, ну, типа, Оксимирон именно сам. А кто, блин? Ну, наемные Да, женщины, окей, наверное. ну, кому это надо? Так а кому надо фапать на Оксимирона, кроме Короче, как он просто Дроп сейчас инфоповоды делает. Не, ну Дроп Dead там определенно 10 аккаунтов себе создал. Да, Это чисто поддержать любимого. конечно. Так, ладно. Мы посмотрели мультиплеер, дайте Warzone. Дайте нам Оксимирона на блюдечке. Я заебал. Ладно, прости. Well, first off, by the way, you guys killed it in the opening of the show. You know, it started real smooth. I'm sure nerves were going a little bit, but it was awesome to see. But I know we're gonna have gameplay that's gonna be popping up. We're gonna chat through stuff. But I think one thing I kind of want to chat through is just there's been a lot of significant changes. You guys are always looking to how to kind of tweak the wheel a little bit. Да, ты сначала подписчиков-то нарасти, потом поговорим об этом. Рекрен, так и видим, там нету. Так он же это самое, он... Больше нет, да, я согласен. Рекрент, он, понимаешь, он Шатерлайн играет. Да, Шатерлайн, точнее. В смысле, в разные игры играет? Да, он же в разные игры играет. Ну, он был партнером Call of Duty. Вот, ну, Valorant играет, Шатерлайн вот недавно вышел, шутер, он в него играет. Ну, он играл Это в Super шутер. People. Супер People, да, он играл в PUBG, он играл. Он во все играл. Вот, а Шатерлайн это как тебе объяснить-то? Типа... Нет, это что-то с примесью, знаешь, Валоранта, Овервотча. Valorant и Overwatch И- уже что-то примесь друг друга, по-моему. И ты понял, это дезматч О, там смотри. есть. Там понял, там дезматчи, захваты точек и тому подобное. Ну, интересная игра, вон, самая мой одногруппник как раз он стримил ее. Он посмотрел видео Рекрента и сказал, что словил микроинфаркт после того, как увидел, как он стреляет. Unlocking things and earning things. It's just like at the core of who I am. So Их банить надо, по I идее. dig that. Just like Кого? the progression over the course of one single map. I think is very cool. Да, почему? Хорошо играет. А я бы не сказал. Я вообще думаю, что рекренты, они слабенькие. Девочки, понимаешь? Да. Так, а почему черный экран, я не понял? Вот так лучше. Не, ну выглядит это здорово. Не поспоришь. Да. Ну да, вообще. Мне нравится. Так, он не поднял своего тиммейта, но поднял заложник. Молодец. Нет, там другой поднял его тиммейта. А, тем не менее, он прошел мимо тиммейта и поднял заложник. Ну, у него цель были лучшие. То есть, Победить. ты считаешь, что лучше поднять какого-то лоха, амешку, да, какую-то, вместо того, чтобы поднять пару рук, которые тебе явно могут помочь? Да нет, конечно. Я шуткую. Ну, слушай, Не, ну- это в плане смертей так же, как и найти и уничтожить, только с ресом. I'm sure everyone has a way to Но view themselves плюс as a player. Like maybe you want to заложник. start as more of like a sentinel type. Did you see like as people got more comfortable? Ладно, ерунда, в общем-то, все это для девочек. What did you notice when playtesting these different types Это of или вот aces? это? Yeah, I mean, I think overall most of our Вот Можем это мы- стрельба... А где регистрация урона? Он же вроде бы попадал с дробовиком. Будь здоров. Спасибо, я буду здоров, но сейчас речь не об этом. Ну, это не здорово, это здорово. Я сказал, будь здоров. Кстати, футболка классная, чего? У какого? У этого? Да. Нет, ну у тебя классно, да.
Юля ходит в мерче Сайберхира просто. Жестко. Now we talk about the Russian players, right? But А у меня на мне футболка. Ты мою видел? Просто футболка. Я не видел, потом покажу. Динозаврики на серфинге. Жестко. We're going to be sprinting round, not sliding round. And I think another thing I want to talk about is the dolphin dive. Можешь потом еще не только футболку скинуть. О, ну то я только если через OnlyFans. Ах так, да? Ну ясно, понятно. Когда мне это самое мерч подаришь? Какой, свой? Я его не Да. Так сделай. Кира что смеется? Чё расскажи, почему смеешься? Кто смеется? Он что, все еще на трансляции, что ли? Да. Ну, он периодически, я так понимаю, заходит, там может быть и нет, может быть, и он тот самый, кто сидит до конца. Лучше просто спасибо, бро. Я думаю... Если не так, тоже спасибо. Что ты думаешь? А где он смеется? На ютубе. А, да? Подожди, сейчас, секунду. Ну, они, так полагаю, готовятся к Warzone, пока мы смотрим за геймплеем и тем, как... Я, видимо, думаю, что он просто не понял рух про футболку и без футболки. Он понял, да? наоборот, скорее всего. Не. Ты не понимаешь, что это другое. Ну да, конечно. Ну, а как иначе? Слушай, а сколько, кстати, у тебя сейчас время? 00:48. Да. А тебе же завтра на работу еще, да? Да, нормально. Не, я ни на что, конечно, не намекаю, но я... Ну, вот режим с деньгами прикольный. Режим с деньгами, вот этот вот 6 на 6. Да, здесь, кстати, не нокаются, здесь просто падают. Есть время, чтобы восстановить тиммейт. То есть не нок, как мы привыкли, а именно падение полноценное, но возможности вернуть тиммейта. Чем отличается нок от падения, ты мне скажи? Ну, во время нока у тебя ты можешь двигаться, и здесь, я так полагаю, тайминга на восстановление какого-то нет. То есть ты весь матч, если кто-то один живой, ты можешь есть на своих тиммейтов. Да, но их же могут добить, наверное. Нет, в том-то и прикол. То есть один раз тебя могут поднять, а второй раз ты умираешь. Не уверен. Но видишь, они же умирают как-то. Ну да, в конце концов, когда последний умирает. Не. Ну не знаю, сейчас посмотрим. А может покажут? I guess for me when I view it, well, what has been the one thing, at least for me, that really separates Call of Duty from a lot of other shooters? It's like, it does feel so fluid, but like there's a limit to that too. You don't need to be an amoeba, like it's just like floating through the map. Like you want to be some realism to Я it. так полагаю, это скины обычных милсимов, но... And the ability to, I mean, think about, I don't know, 10 years Ну, ago. скорее всего, оно так и есть. Немножко перерисованные цвета, я смотрю, разница есть. Я тут сижу, да я уже не понимаю, почему ржал, уже минут 20 прошло. Я так понимаю, что он, в принципе, минуты 20 ржал, сидел. Я не понимал, чего. Но он делает это, тем не менее. Это заслуживает уважения. Ну-ка. Эльгата реплей. Нажал кнопочку, и у тебя самое интересное показали. А это для слабых. Да, понтуется сидит. Вот видишь, он мимо тиммейта прошел ради заложника. Он торопился. Куда он торопился? Он просто был уверен, что его тиммейт спасет другого тиммейта. А мне кажется, он дурак. Не исключено. Вот и я тоже. Ай, да. Давно мы так с тобой на самом деле не сидели, Да? что прям это Прям да. Прям да. The radar sweep that you get when you get the prisoner, and that's why we took the icon away when you pick the prisoner up.
because we were going through, and we tried with one prisoner, we tried with two right next to each other, we tried all these different iterations, and it took a while before everything kind of clicked. And you often when you're really know, like some это просто вода вот it took a lot of work, a lot of finessing. And then we finally got it to where there is this просто balance, вода and вот we're и seeing more пощелкал, hero все. moments. And that replay we saw, Я пошел, he думал, actually, I think нет, that one, but я I думаю, remember он trying to пошел realize, I saw him actually редактировать pick его. up the prisoner and take it Нам all the way to решили abstract and have that показывать. run, and that's what we Ну wanted, правильно, hero run. рано. Эмбарго, знаете, что такое? А надо знать. Like, I don't envy you guys at all. I mean, I do. You do great jobs, but like the fact that you have to think about like everything within this sandbox, like from when you're trying to make a new mode, like Что он делает? some new Типа ускоряет свой movement. anything going to affect Warzone? How's it going to affect Ground War? Пытается как в Warzone двигаться, короче, первым. Надо ему ускорить не его мувмент, а его руки. Ускорить его руки и научить играть на клавомыши. Быстрее вроде двигается с этой сериечку. Ой, с полевой модификацией. Да. Это быстрый бег. Это Octane-версия минимальная самая. Я полагаю, да. А может быть, мы еще Да нет, знаешь же, в этой... Тогда же был шприц, который тебя ускорял. Да. А это просто сделать... Еще мертвая тишина, как бы. Мертвая тишина, да. Полевая модификация. И, блин, живая громкость. Учила это фантомные враги. Так вот, может быть, как раз-таки они убрали этот шприц, ввиду того, что это как бы... Как объяснить-то? Я понимаю, это реклама. Да. Пропаганда котиков. Да, котиков. Не важно, что игра про картель. Да, но все равно пропаганда котиков. Это картель. Так баф получается. Или это другое? Слушай, Кира, ты еще здесь? Вопрос? Раз уж мы заговорили о котиках. Это картель. Это картель, да. Кстати, нормальное название клана, если честно. Это картель? Да, ну какой-то картель. Как ты вообще думаешь, каков будет, в принципе, сюжет в этой игре? В МВ2? Ну, Гост и его компания... Почему Гост и его компания? Ну, Прайс и его компания. Он вроде бы как... Почему Прайс? Идут А почему не... картелю, все. Почему ты нетолерантный такой? Вообще-то Газ, а не Прайс. Точно. Эх. Как тебе не стыдно вообще, я не понимаю. Что у него за имя такое дурацкое? Мыло? Мыло? Не, ну конечно. Ну, кстати, я это самое, в трейлерах этого мыла же показывали, да, Солпа? Знаешь что? Что-то он странно там это выглядит, не кажется? Слушай, ты в курсе, что вообще Солп это никнейм чувака, одного из первых спидранеров Call of Duty? Да? Да. Именно поэтому его увековечили так? Да. Прикольно. Прикольно. Полезная информация, кстати. Теперь дурацкая, если честно, да. Да. Вот я не знаю, чем пользовался, что на тот момент двигало тем самым спидранером, когда он назывался Мылом. Я не знаю, может быть он типа... на свои места, на самом деле. Ага, ну типа спидранер, мыло, скользит. Ну, не, я имею в виду, что вообще такое имя, Soul. В английском языке оно в глаза прям бросается, правильно, если ты знаешь английский? Ну. И типа такого имя, ну, может быть оно где-то есть, но не в таких больших количествах, как, допустим, какой-нибудь Дэн и так далее. Дэн, Джон. Да, вот это вот. Не знаю. Джон, по-моему, самый распространенный.
isolate a little bit more. I just wonder if А there's какие еще? Ну да, ты прав, ты прав, ты прав. Так вот, типа, ты понимаешь, что как, имя такое нестандартное, а когда ты понимаешь факт, что это какой-то спидранер, а чел просто спокойно может взять мыло, почему нет? В натуре имя какое-то дурацкое получается. Ну, и они еще такой, типа, к нему отсылочку делают. Что за имя у тебя такое дурацкое? Соул. Ну, блин, если это действительно так, то, в принципе, самка-то. Подожди, ты сказал, это так? Да, лол. Почему мне послышалось кота? Ты дурак, Кошмар. Кстати, у меня теперь Steam мобильный снова тенге показывает. А, то есть уже на совсем, да? Да. Класс. Я просто это самое заметил, то, что... Опять же, мой одногруппник, он зашел в мобильный Steam, у него показывает тенге. Я такой думаю, ага, зайду посмотрю. Ну, менюшка, это выбор режимов, Приятно выглядит, кстати. Ну, такое, не знаю. Опа, ладаут опять играли. Почему они не хотят показывать? Вот смотри, достаточно быстро Я... двигается. Нет, медленно. Ну, это глубокая бета, я вижу. Ну да. Это глубокая бета. Кнопочки выглядят как-то кринжово. А, везде они. Уже ход какой-то неудобный. А у него телефон расконнектился там. Жестко. С карты захватывать. Ну, логично. Телефоном с карты захвата неудобно. Ну ладно. Планшетом удобнее. Ну ладно. Хотя с планшетом не Почему? пробовал, но видел. Надо, значит, приехать в Казахстан и попробовать планшет. Ну, привези. Где лень? Ты вообще в Казахстан поедешь? Ну, надо бы на самом деле. Когда-нибудь. До того, как я уеду, давай. А куда ты собрался? Не скажу. Почему? Потом. Почему потом? Потом. Ну ты напиши тогда, раз не хочешь говорить. А почему потом-то? Потом нельзя. А помнишь, потом поговорим? Ах так, да? Что такое надоедливый? Ага, так это тебе напомнить, да? Да, просто напомню. Чем ты там занимался по утрам, когда я спал? Нет, это самое. Сейчас зрители не то подумают, он просто мне названивал. Они грамотно подошли, на самом деле, показали МВ, показали Warzone Mobile, а теперь покажут Warzone ПК. Ну правильно, типа разогрели. Ну я бы не сказал, что они... Главный Call of Duty. Я бы не сказал, что они мобильный Warzone прям так показали, что прям ух, как показали. Возможно, показали сейчас. Видно, что Там игра еще не готова просто... до конца. Мужик просто полетал на вертолете, у него дисконнектнулся телефон и все. Мне понравилось. Вон, показывает. Кнопки затычки чисто. Посмотрим Ну, блин, я вижу, что худ, FPS плохой. Худ неудобный. Да худ ты настраивать можешь, алло. Не, я в том плане, что видишь, у него прозрачный сон. Так надо настроить. Он просто не настроил. Либо сейчас нету настройки этого. Мне кажется, если бы он мог настроить, он бы настроил. Вот это сейчас баг классный был, он увидел игрока просто внутри здания. Ой, ну тут прямо это самое видно, как он тебя... Тебе под юбку сует пластины. Нет, тут очень много чего перерисовывать, спрайтов очень много переделывать надо, я вижу.
И такой сидишь, думаешь, а полигон это кто? Смотришь на эти текстуры. Ладно, мы же не 3D-модельеры, чтобы... О, молодец. Взорвал сам себя. Да? Он, наверное, никак не может ожидать того, что гранаты взрываются. Because that's what we want, an authentic, adrenaline-pumping Warzone, but something that is ultimately in this made-for-mobile, amazing, super polished mobile experience. It's been so much fun watching all of these streamers today, and this game looks like a really great time. What is the best way for our viewers at home Телефон положил, с кем-то разговаривает, и геймплей другой and play Call of Duty Warzone Mobile? It's a great question. It's a great question. So for us, pre-registration is going to start today. We'll его туда тоже пригласили, да? Да, ты знаешь? We're super excited. And if you're on Google Play, if you log on to the Google Play Store right now, you'll be able to. Ну, я так полагаю, они 120 человек позвали. Почему они Ферга не позвали? Ферг позвали. Нет, но он же дома сидит. Не знаю, он же стримит. Он Халкнест, знаю. Скавенджер это... Ну, короче, он ответил просто что-то. Бобби Плейс тоже знаем такого. Да. Не, ну механики я вижу. Ты смотри, как они сделали соседнее место на квадрике. Прикольно. А, он впереди сидит. Да. Интересно. А водитель чё, как смотреть? Неважно. Нет, смотри, тут 3 места. 3 места сделаны. Думаешь, сзади еще? Ну вон, посмотри на иконку. Там еще 3-е свободное место. Где? А, да, ну ты вот, сзади сесть. иконочка. На ПК было только одно место. Ну, значит, ПК помойка. Ой. Один роуминг, ПК помойка. Ну, я вижу, задержка есть, то есть это еще... А я вижу напальчник Рейзера. Который немножко порвался. Ну, что поделать, Рейзер. Да, кстати. Рейзер даже когда не хочет рваться, все равно рвется. Так или иначе. Это выглядит, кстати, прикольно. Ну, в FPS, кстати, оптимизация, да, тут правда немножечко прихрамывает. Так или иначе. Им же наверняка телефон раздали уже с заготовленным этим. Думаешь? Ну, а ты думаешь, они со своими пришли? Ну, да, тоже верно. Ты же представляешь, как заморачиваться надо, чтобы всем еще пока ты доступ раздашь, пока все скачают, пока все сделают, настроят. Ты обрати внимание, что у предыдущего игрока эти были видно, что настроены непрозрачность. Not presentable of final quality, понятно? Current development. То есть еще будет все зарабатываться. Батли рояль. Streamers that you're very aware of already just logging in, checking out Warzone Mobile, and it looks and feels amazing, as you can see on your top left screen. We were В любом случае, AAA Battle Royale на мобилке, алло. Тут как... Ну, ё-моё, ну... Чего ты ноешь? Ты вспомни себя, когда вышел просто Call of Duty Mobile. Ладно. Когда только вышел Call of Duty Mobile, я вообще-то еще играл на старом Xiaomi Redmi 5. Ты был в шоке просто от того, что вот такое бывает. Нет, конечно, я не спорю. А сейчас ты носом крутишь. Перед игрой, которая просто перенесена, по сути, с ПК. Потому что я играю в League of Legends, понимаешь? Интересно. Ладно, без негатива. Ясно. Понятно. Сам в доту играет, еще что-то мне говорит. Ну, да, конечно. Все мы знаем. Там же тем более всем Battle Pass бесплатно раздали на некоторое время.
Все. Я без понятия. Ну, что-то какой-то премиум доступ, короче, там всем раздали. Dota 2 плюс, наверное. Да. Ну, Я ж откуда знаю. Ты же в доту играешь, а не... Ну, откуда ты знаешь, что Dota плюс? Ладно, другой вопрос, откуда... Ладно, откуда я тогда знаю, что их бесплатно раздали? Сделал вид, что не знаешь, что это. And for me, one of the things I love about Verdansk as a Смотри, player спринт как is there's восстанавливается. these mix of А different чё с languages. текстурами оружия Ну, блин, происходит? Combat, мы things уже like с тобой Superstore. разговаривали. You got на some эту тему. long distance sniper areas. В Some игре people I есть know еще like над to чем go on top работать. of them and try to pick off some Алкнест, enemies. кстати, And then you играет. have things that are great for Пока AR, что она that выглядит mix of ranges. сыроватой So it максимально. really is kind of like, Ну да, choose но your уже own лучше, чем adventure. FIFA. How do you want to have that Нет. kind of gameplay? Да. Скажу честно, нет. Я отвечу Ну, сразу, да. если в плане геймплея, Ну да. А если в плане графики, нет. А если в плане... Лицо недовольно, по крайней мере, пока что. А если в плане говна, то... Тоже нет. Я тебе одну умную вещь скажу. Странно. Call of Duty? Call of Duty. Это в первую очередь Call of Duty. Сейчас это уже в первую очередь Warzone, да. там. Я без негатива. Общайся, пожалуйста. Totally, it's getting to one of those end crunch periods. This Ну, is my издалека, favorite. кстати, ничего так смотрится. Circle started to close. Not Ну, yet издалека final это circle. напоминает мобильную It's Call of definitely Duty. gotta be Да? a little bit strategic Да. and smart about your Сильно? choices. There is a Нет. penalty if you get a little bit too aggressive. Какие... Speaking of being aggressive, Ого. it's like we were talking about. PlayStation показывает. It's really a matter of where you drop, because obviously the tier 5 loot zones, the tier 4 Можно loot выкупать zones, you тиммейтов, always вот такие have вот все that дела. risk, but obviously the reward is a Это, little знаешь, bit звучит было, как... а вот I mean, видишь, especially сверху if you're going to слева be dropping работает. at the very Выкупать end of the тиммейтов, map, at the very это end sections of звучит it, where, как... yes, you might not have better loot, but you might have a better Кошмар. time not really looking for those kills. But the best thing here is У you него need to find игроки that middle рядом, ground он in every смотрит. BR game that you have. For here, cash is king. You need to buy out, So, go привай and кит. find a way to Он buy взял your его? fallen teammates, who we've Вот already возьми. talked about it before, А, у него or maybe полный even уже. meet them in the gulag later on. I'm У really него уже hoping to есть see a revive kit. gulag feature over here. I want to see it. Me too, and looking at the mini map here, there were just quite a few red Да, dots мини-карта, around. кстати, Something tells me выглядит we're gonna see хорошо. the gulag pretty soon. О, And I was talking about the Мини-карта. weapons that they have over here. Obviously, минималистично она выглядит. the Fennec. I feel like it's going to be a really good gun. And speaking of, there you go. Ладно, хотите сказать, что человек просто стоял, ждал. О, господи, это что это? Газ, I mean, газ. just Это like газ? Bobby Plays has Да-да-да. been such a tremendous name here in the mobile И scene. чё такой And now he needs to get кислотный? out because he's going to be in big trouble, especially going out here with no Вот сейчас cover вот whatsoever. здесь I don't know, надо относиться he's к этому living dangerously. максимально I don't know, Bobby. I'm worried for you, спокойнее. Yeah, Bobby and Hawks, Потому they что need to find a way to, you know, все текстуры, just get some cover. There you возможно, go, даже finds карта one. поменяется. Ну Gets нет, the они, kill. скорее That's всего, gonna be really оставят good for them so far. Верданsk. So, again, Ну ладно, so они far, уже so сколько good. раз I'm сказали, really что looking легендарный forward to пердан. kind of just talking to the Легендарный, guys да, later on after this gameplay, right? I feel like they have a Броню lot хорошо to одевают, say. как пока что. Почему это самое Верданск, а не Урзакстан какой-нибудь? Так Урзакстан — это страна, а Верданск — это город. А может быть, ты не будешь умничать? А может, ты тогда вопросы перестанешь задавать? Я пытаюсь поддержать Ты видишь разговор. прозрачность, видишь? Да, вижу. Уже Ты не что, так ты хочешь прорвиглазно, сказать, да, что выглядишь? ты самое... Ну, да. Но это тебе не дает Мне вот повода... не нравится, что он прицеливается и за стеной видит кого-то. Но опять же, этот момент, я полагаю, чисто в бете. Oh, most definitely, because I Знаешь, в мобильной Call of Duty даже вот сейчас есть такое. and that's Да? why I'm being a shoutcaster. Конечно. I'm just kidding. Печально. But really just playing the Очень. game and playing Warzone Очень. in general, it Справится, feels я as думаю, if здесь. you're playing the same game Здесь, on console да. and PC. Там And so that's нет. such a Да, там huge нет. deal, especially since you're putting it in such a tiny device, tiny but powerful Ну смотри, вот device, так and вот to have the sверху same видишь, thing как here. он Not управляет, only и в that, it has принципе its нормально unique aspects смотрится. as То well. есть I think вроде we've бы как already mentioned задержки it никакой before. нет. Mobile, yes, even though Знаешь, you это only have it, Warzone is напоминает here, пап it has its какой-то, unique features. само приземление. Да? Нет, он здесь более быстрое, что ли? Не, я в том плане, что вот сам худ
И само вот это вот. Нет, ты не понял. Хотя, что ты поймешь, ты же самый неумный. Ладно, а что эти кибербуллеты, не знаешь? Ну, я, если что, без негатива. Это мещет, говорит, это мещет. У него 4290 Это долларов. очень мало. Чтобы тиммейта выкупить, нужно 10к. И где их взять? А, стой, 4к, 4к, 4к. Прошу прощения. Во, а у него 10, сколько? 10. Скажешь, что выкупить 4000, чтобы свой комплект вызвать. Ага. Ясно. Можешь забывать, давно Warzone играл. Noah from YouTube getting these Noah, kills кстати, Noah already. from It's our first YouTube time там seeing 5 him киллов right now. делает. So again, where he's Крутой, at, крутой. it's going to be a prime spot Явно. because Мы так it's незаметно not вообще going to be пришли на too Mobile crowded, as Warzone, you да? can see here, but you can also get really good loot. So Ну, that is definitely one thing да. you want to Хотя они, have. бы, And now for him, хотя они об этом for exploiting сказали. all of these, I can see the movement is very Но much тем like не Warzone. менее, I feel как... like for me that was one of the bigger questions. It's like, what's the movement going to be like? And you can see here, it's Я же тебя good. попросил It's без done. And he's негатива вообще. already kind of felt the game pretty right to the fact that he can А get что a тебе lot не of these понравилось, kills. когда он броню And одевал? so, how was it like trying to В transform смысле? into Ты говоришь, the он прям в movement coming тебя in там from что-то. Warzone? Нет, это я никаких претензий не имею. Я Наоборот, говорю, он твой прям главный. самое, да. Ну, в мобайле оно как-то не очень выглядит, по-моему. Тут прям очень похоже на оригинал. Тем не менее, есть... Тут показано, как он это делает. Это уже хорошо. Мне такое ощущение, что они вот просто вот все механики подготовили правильно, чтобы работали. И просто сверху накинули максимально вот простой худ, и все. Они максимально все простое накинули. Да-да-да, чисто вот чтобы механики работали. Ну да. Чтобы показать сейчас. Ага, они на отдых идут, да? Или что происходит? Yeah, what's going on? WWE superstar Xavier Woods, aka Austin Creed, Ого. here with the only, Он сейчас рэп, Вот это. наверное, читает. Или украдет что-нибудь. А, ну, одно из двух. А может быть, все вместе. good to see you, man. How you been? Ну, баскетбольного мяча я не вижу. Да-да-да. Well, I love to see Зато you. есть Now, микрофон. first things first, we've all been at home for a long time, and now we get to come out to come do an event like this. You get to see Сигарет за all the ухом buzz, тоже play нет. Call of Не Duty all over. наблюдается. How does it feel being at this event Наверное, right они now? обсуждают качество бананов. Little boy like inside of me, the 13-year-old Ну, version of улыбается me точно that's like так. freaking the fuck out. Sorry, I don't know if that's allowed or not, but my bad. I'll Ой, извиняется. Ну ладно. Да, типа не Значит, обращайте без- внимания, я тут просто с ним разговариваю. Значит, без негатива, да. Без негатива, понимаешь? Since you got to play the game with a bunch of people so far, what's your favorite thing? Ooh, my Я favorite слышу thing, звук an самолета на individual фоне. thing. I think so far what I've come to really Ладно, like другой is I feel вопрос. like Когда they они took зачитают? everything that I loved about Modern Warfare Я думаю, это большое and интро. elevated it to the point Я where like, вижу, они уже движения the feel начинают of делать Да, уже everything всё really это. polished and tuned. And that's part of what I really loved about Modern Warfare. Он уже вот это начинает бла-бла-бла-бла-бла. Уже мало Маршала. Here that you are excited to Уже рифмы find начинаются. and take out on the battlefield. Во-во-во, видишь? Give me Symphony's Кошмар. Pidgeotto ass. You know what I mean? Во, видишь, флоу начинает. I want to take him out because you know he's known as the cheater, the Warzone kid, and he's my good friend of mine. So I feel like it'd be legendary if I was able to just smoke him in the new Modern Warfare 2. Уже понты пошли. Ну, потому что они понтуйте, делают. There we go. There we go. We're going to be watching. We're going to see if you get it. All right. Appreciate you guys listening. Back Он to you, говорит, Audrey. смотри, как надо. А, не, это было... Это интро чисто было. Типа, скоро альбом, пацаны. Совместный. Не, ну понтуется он, конечно, да. Они что, разговаривают? А вот и Третье кошмар. лицо, да. Тот самый. Боже. Это же ужас. Yeah, I mean, everybody is. Вот этот переход от третьего к первому, это же кошмар. Не.
Он более плавный, что ли, должен быть, не знаю, или наоборот. Это еще бета идет. И у нее неудобно. Как она вообще так играет? Потому что у нее персонаж справа находится, а не слева. Так может Это ж, переключаться там. да, но это же максимально неудобно, когда персонаж слева. Справа может быть. Ай, не умничай, да, справа. Или слева. Справа. Когда он справа Вот так неудобно, вот. а слева... Нет, вот так удобно. Вот. Нет, когда персонаж справа, неудобно. Он слева должен быть, вот сейчас. Вот да. Мы сошлись на одном едином мнении. Правильно. Вот Так как вот нормально, сейчас. Да. Я даже вот когда... Я когда Алана Вейка проходил, кстати, изучаю его проходил. Вот, у меня почему-то игра автоматически при передвижении камеру перестраивала на так, чтобы Алан Вейк стрелял с левой руки. И мне постоянно приходилось нажимать на кнопочку, чтобы поменять камеру. Это ж кошмар. Не, о, видел? You can also kind of see how your character moves. Remember we were talking about earlier, Ali, where it was like the Ты видел, нет? the movement, like it feels different. It's reimagined. Like when you're jiggle peeking, you can see the hips, the head move, everything. Нет, You can он, видимо, really не see видел. that in the 3P. That's what you know. When I had that realization, I was playing that earlier. I was like, okay, I'm gonna have to play these angles a bit differently. And you know, if you're a little bit more of a tactical player, like to get that information, this is gonna be what you want to play. And I don't know if this goes for everybody, but this is the first time I played a Куда ты third person like this, делся? where you actually went into your sights still, like разговаривал. that you weren't still in third person when you went to Выглядит ADS. максимально So так себе, that was да. very Не для Call of interesting Duty. Это не transition Call for of me, and Duty I was какой-то. curious at how it would work with a controller, because I use a controller personally. I feel like mouse Зря and keyboard потратили players силы на are это, на a little самом bit more деле. accustomed to stuff like that. Да So чё? I was wondering Ну, how that would третье лицо. translate, but like Ant was saying, like it just Ну, felt natural, like it felt оно выглядит normal, and так, it was что, я не знаю, анимации там явно because your подтягивать надо. FOV, like you see everything, and like you Ну, play слишком in your рейтинга. different corners, like какие-то. totally different than in Ну your да. first person mode. Вот видишь, что это такое? Оно же должно быть более плавным. Переход. Он слишком резкий, понимаешь? Резкий. You get to see what you look like. I think going back to quickly your point. Подожди, она сейчас сделала двойной прыжок или мне показалось? Zoom in then into the ADS as well. It does take a second to get used to for sure. How would Жаль. you handle that though? Because I think traditional Call of Очень Duty games, жаль. like, straight up first person. You can snap really quickly, right? Your ADS, you can put perks on to make sure that ADS is as fast as possible. This takes a little bit of time. So are you pre-aiming when you're going around? Like, what are you doing to try and kind of combat that? Well, I'll tell you right off the bat, when we first loaded into it yesterday and got a little bit of a taste, I thought it was a bug. Like, I Я не знаю, такими темпами он мог бы также за углом сидеть и с первого лица. like, oh, they're going to be playing tomorrow and this is going to be happening. But that it was meant to happen. It was such a smooth mechanic. And talking about Я не знаю, что ему мешало это сделать. Я полагаю, их вообще заставили сейчас играть в эти лица. Мне кажется, большинству это тоже не нравится. Потому что это что-то просто чужое. Это просто. Call of Duty пытается кем-то быть. Так получается, Call of Duty это пародия на все игры. Не, ну все игры пародии на все игры как-то. Как-то? Нет. Нет. Ну да. Вот Doom, это на чё пародия? На кой? А я имею в виду Doom 3. А все. Ладно, Doom 3. Ладно, Doom 3 это пародия на Dead Space. That's kind of what 3P is for. Like Clint, that's a really good point. Like with your operator, like Dead Space раньше вышел. Ты играл вообще в Doom 3? Да, Doom 3, да. А Dead Space? Doom 3 вышел в каком году? А, не Doom 2. 10. Doom 2, он 2D-шный или 3D-шный? Ну, прям по Doom 2 2D-шный. А, ну все, Doom 3 раньше вышел, насколько я знаю. И Doom 3 вышел в 2010 году, насколько я помню. Как нет?
excited to see once the game releases the type of operators we're Ну going to посмотри, get. когда Dead Space вышел, когда думал. It's like a Hawaiian shirt with a bald guy with like a little bit of suntan lotion on his nose, and I just always called it Vacation Maven. I'm gonna need that back. I'm not gonna lie, I might have to whip out my PlayStation again because that Oni skin, like you were talking about, it was Ну смотри, засол. В 2004 году вышел Doom 3. Yeah. like insane. А Dead Space первый? And everything. Oh my god, in both hands. Like I want to reenact that live in game. It'd be absolutely incredible. I mean, this is already В looking so much 11. fun. I remember playing this Ладно. yesterday. I got in a lobby, Ну не lobby with идете. Aiden. And yeah, that was really rough. Значит, получается Dead Space пародия на Doom 3. Station, and I've definitely given him a bad name. I've got to say. You said that Ладно. you thought Aiden had a personal vendetta. I did. I mean, this guy, Блин, he really doesn't like me. такими темпами Майнкрафт это пародия на... He doesn't like Что? Exactly. He's probably like, who is this? It can't be Coxie for sure. Нет. But pretty Нет, exceptional нет, stuff. нет, You нет. can see a lot of the ADS here. Look at Хотя- Tommy's face right Хотя, now. Like, да. he's just got this, he had this little smirk and smile on his face. Like, Ай-ё. you can just Ну, tell третье people лицо are вообще having fun, максимально and скучно that's what this is смотреть, all это about. даже It's неинтересно. Oh, Tommy was having fun. He was sitting Ты there можешь пообсуждать нечего. jumping up and down with his Ну, camera, типа, sort of да, angled типа, down to обсуждать over the wall. геймплей He's like, третьего oh лица, yeah, это I глупо played this вообще. before. Что He's здесь having обсуждать? fun, man. Absolutely frying. It wouldn't Да be лучше. Nick Cam if his face wasn't У меня like, кот на I полу will валяется. По-моему, это All даже these еще setups, I saw хуже. the cameras were То, in что у the тебя, right spot. How типа, is it still only half his меняется face? Like, he moved it. перспектива, и это неудобно. That's the classic Nick Merckx. Ну, естественно. The eyebrows and the Тем более с forehead учетом range. того, теряешь какие... время. Talked about this a little bit, but just while it's Нет, с учетом того вообще, какие тут рывки еще. of this game looks so good, and in Ну terms да, of third есть person as такое. well, being able to see it all encapsulated. И тем более, as зачем well им as третье your лицо, если они все равно стреляют от первого? And so is Это типа, наверное, для любителей... Для Для любителей люб- постоять, и- поцеловать стену, да? Не. He was Ладно, pushing up да. and he was turning left, Да. but he had his camera angled behind him. Saw that, jumped backwards, and absolutely. Просто, знаешь, есть же и игры, шутеры от третьего лица. How are you guys feeling about the angles? We're seeing Nick do it a Нам, little bit походу, here, кстати, kind of ДМЗ не shimmying показывает. and making sure you can Например, see тот what's же behind the GTA. camera. How are you feeling about that for third I person? mean, he's a cut above the rest when it И comes to тому this. He's подобное. super used to it. He's won championships on 3P, so he's Может he's быть, having это a blast. специально для He's played a любителей lot of Call of таких Duty as игр. well, so it's like the best. Хотя, блядь, He's bullying them. But no, I think there is ДМЗ, definitely, но видишь, его в there's a принципе learning изначально-то curve не to it. You haven't really показали. played it, and yeah, he has a lot of experience with this type of camera, this type of gunplay, and Поэтому я и не думаю, I что think его you're seeing покажут, that в absolutely right принципе. now. Just the use movement with the crouch to the block. He's a little disappointed. I think it's a nade that А takes где it out. реализм? He Почему was стулья tearing the улетели, audience а apart. куски человеческого мяса Makes it нет? look way too easy, I'm not gonna lie. He makes me feel like He I looks a just lot more wanna natural than do some of it. them, right? Yeah, he does. Even some of the POVs we went to, I think Не, you это can tell they've выглядит been как playing будто a little какой-то bit, этот but his looks a bit Division. different, without question. Так Division же от первого It's gonna be a лица. rough one. He's not happy. Чего? He's not happy Да, about that. Division от... Absolutely insane А. stuff though. Ты It путаешь, looks Раз. так и absolutely понял, incredible as конечно. well. Yeah, he's Division, fine. он А у это меня, сделал. знаешь, That's your а у меня teammate. понял Division, Divinity и вот это вот... Divinity вообще, Yeah, блядь, no, I это... did that yesterday. I was shooting at А я, чтоб ты понимал, я Divinity с Division недавно перепутал. Хорошо, не с Warframe. I don't know. I always. You guys just need to dial. Да хорошо, что не со Skyrim, ёбаный. on comms either, and like you don't Там know это the и то routes on есть. the map yet. Like you Ну run into нет, something, это you don't больше, see that знаешь, digital а map. скорее... Allie, I'm pretty confident. Как if он you называется? put the time in, Yeah, what's up? you would have had a better Я забыл, professional как career. называется. Серия игр? I don't even think I'd have to put the time in, honestly. Monster Hunter. А, ну там от I третьего. can't understand. You guys. Ну, да. I used to always mess with Ant. I got, Like, listen, I got if I time, skipped Clint. college I and I got was time, grinding, Clint. like Ant's in trouble. We're gonna take a look at a replay now. Так, снова менюшка, да? Was absolutely popping off Новокорейские in 3P. противники. We know he's got the experience with it. Let's check out the Elgato replay. Там, Yeah, по-моему, this Snoop guy Dogg был. obviously has been here before, but of course on a new game here, Modern Warfare 2. Looking amazing. I'm pretty sure this part he does snap off. I thought that might Ну have вот been и the в part чем where вот he died, but definitely смысл? not. But just really, really Типа сейчас seamless показывают gameplay from хайлайт. Nick Merckx. And it's something to expect from him for the future. Охрененный He's getting it down, хайлайт, он ready, пару раз game побился ready в стенку, maps. I mean, it's pretty clean, isn't it, Nameless? Yeah, he was пару fine. раз He в was ящике. right-hand advantage there. Ну все, два Ну, килла. это Три The килла. кринж. part I always struggle with is that toggle between shoulders. Это Like, бессмысленная ерунда. I mean,
Это просто убивает систему Call of Duty. Не, ну тут видишь, это просто отдельный режим будет, так что нормально. То есть, ну, отдельные извращенцы, которым это нравится, будут играть в него. Ну, если так, то...
Это типа, ну, нормально. The shotgun looked disgusting. I was Ну, watching. типа, Да, кому они не даже... нравится в Апексе играть от третьего лица в мобайл, да? Тот играет просто в первый и все. Yeah, I probably need one to be honest. В Apex есть третье лицо? Конечно. I probably need one for sure. Зачем? What do you guys think of the perks Ну, as well? спроси у Obviously, the perk разработчика. packs, we talked about that with the devs earlier on the desk, and we saw Есть, that pop up a есть. few times now on the screen. But obviously, having to earn Так, the подойти perks к разработчику и сказать, вот что мим. Шапалаха, да? Yeah, we'll see what people play around when it comes to. Они тебе ответят, да ты знаешь, что мы мим? Also have different like classes. You can be a support player. Clint was mentioning it I earlier. mean, You know, give me the Sentinel. money. Josie was talking about that. Ну, So, получается так. there's different categories. I think most people just like create their own, run. Не solo иначе. stores. We have EOD, which is back battle hardened. You can stay away from stuff. Когда же наконец нам покажут Warzone? Да. Ну, если Warzone покажет, я спать просто спокойно пойду и все. Я уже, А если его... кроме Warzone, я все увидел. Да, мы еще с самого начала все увидели. Нет, ну, типа, если бы мне сейчас прям показали бы Warzone, я посмотрел бы геймплей, посмотрел бы, что там вместо газа, шел бы спать. То есть твоя задача увидеть то, что вместо газа. Одна из, да. Ну вот, я очень рад, мне показали новую зону, я крайне доволен, как она будет. А вдруг там эта самая зона, как в Battlefield 4 огненный шторм? А, ну это, кстати, тоже классно выглядит. По-разному делают. Супер Пипл, вон там зона замерзает. Не, мне кажется, что огненный шторм это кринж. Почему? Ну это, Это блин, ну... нереалистично. Ну да. Газ это реалистично было. Газ, да. Это естественно. Ну, здесь говорят, будет, типа, о, ты видел прыжок этот? Лол. Ты чё, в прыжке ложиться? На пузо? Вот, прикольно, кстати. Это было в Black Ops. А с точки зрения от третьего лица, это, по-моему, бесполезно. Да, от третьего, да, от первого прикольно. Это когда ты прыгаешь на пузо, да? Ты просто... Я не знаю, ты просто время потеряешь, пока прицелишься, перспективу свою в первое лицо поставишь и как бы... Ну не знаю. Что рассказал? В Black Ops говоришь, что ты, когда если увидишь зону, то ты лежишь спать спокойно. Нет, там говорят, что это, возможно, будет буря просто. Обычная буря, песчаная. В принципе, карта позволяет концепцию. Это, по-моему, глупо. Ну, ты чё, думаешь, человек умрет в буре? Песчаной? Сильно, если, то может. Ну, знаешь, там в здании укрыться не судьба, что ли? Даже это самое. Даже в Сталкере. Как ты думаешь, что там будет? Понимаешь, даже в Сталкере от выброса можно было спрятаться в здании. Хорошо. Ну, типа... Ты мне скажи, как ты думаешь, что там будет? Будет ли газ, либо будет что-то другое? Если Да другое, Мне кажется, знаешь, там будет газ. Газ опять? В смысле, газ там определенно будет. Он же, ну, без него куда? Нет, А так, ну, предположение, конечно, есть по поводу того, что там будет просто типа... Ну да, наверное, газ, скорее всего. Либо газ, либо Скорее буря в всего, любом случае, мне кажется. да. Просто обусловленная буря и всё. Либо просто, знаешь, как в некоторых играх делают, типа минометный обстрел. А, типа вдруг появляешься и все, да? Да. Там, ну нет, за зоной же тоже перехиливать ее как надо. Ерунда все. Shadow Legends? Всегда, я никогда не понимал женщин в киберспорте. Да, в принципе, в игровой индустрии. Да и, в принципе, в игровой журналистике, скажем честно. Только если как косплей. Ну, тогда директор по коммуникациям, да? Ну да. И в чем смысл? Ну ладно, коммуникация это ладно, это куда мне шло? Ладно, не надо Ну, чтобы... обесценивать, дорогой, не надо. Опасно это. Что думаешь, это самое... Не для меня, конечно, но в целом зачем? Так тогда я Радикаль... согласен. Радикальные, что ли, нападут, боишься? Да не нападут, думаю. Конечно.
can we get a little bit more detail on the gameplay itself? Yeah, so we're looking Ну просто, блин, teams, and like не I said, знаю. this is all sort of Им обсуждать игры, это как, знаешь, как нам обсуждать... those sort of core mechanics of what we love, know and love from Да нет, почему? Мальчики тоже могут выиграть. Хорош. Это было хорошо. Я о том, что они могут, конечно, но они не секут в том, что там вообще может происходить. Не все. Ну, назови. Пример какой-нибудь. Сашенька не в счет, она ведет кукинг стримы. Ну, Сашенька. Серая. Скриншот, что ли, словил? Как ты не знаешь Сашу Серую? Первый раз слышу. Ну, Саша. Серая. Серый. На английском. Вася. Ну ты чё? Какой же ты, боже. Я думаю, если ты так скажешь, ничего страшного не произойдет. Ай, зачем? Потом народ пойдет гуглить, кто это такая. Что плохого в гугле? В том, что это пиндосские технологии. Ладно, ты мне так и не привел пример. Хороший сервис. Да нет, я, наверное, сейчас не приведу. А потому что я не знаю. Ground War это... Кстати, частично на карте Warzone, я так полагаю. Нет, я думаю, специальные карты для Ground War. Они просто маленькие. Типа область небольшая. Ты не спорь. Это как в МВД было. Там карта из Warzone. Типа урезанная. Зачем им делать еще одну карту, если у них, по сути, вот часть Warzone есть? Вон, смотри, видишь? Что ты со мной споришь? Я с тобой не спорю. И ты со мной споришь. Не ври мне. Танк. Пипец, какая у них реакция на воду. Да, мне тоже нравится. Ну, типа, камон, пойди краник, включи, вот тебе вода. Такая же реакция, что ли будет? Тоже она будет орать, о, it's water, water. Ужас. Нет, ну просто кошмар. Не, я, конечно, без негатива опять. Абсолютно. Абсолютно без негатива. Но так нельзя. Kind of like a middle ground between like your Warzone and your multiplayer experience. For those of you that haven't like messed around with Ground War, it's just giant sandbox. You're gonna see it all. Very, very different from your 6v6 type maps, that's for sure. Yeah, still with a little bit of an objective in this one, different than Invasion. Oh, that's a bathroom. Whatever. And everyone's in here just trying to, like, you just come in here, you pull out a sniper, you pull out an AR, SMG, drive all the. Ты не хочешь мне это самое? Подарить Fable Anniversary Edition. Кажется, нет. Почему? Отстань. Не понял. А что ты сам не хочешь взять? Ну, потому что это самое. У тебя... Ты казах, во-первых. Это во-первых. Блин, я тоже казах. Вот это я попал, да? Ладно, прикольно. Боже, как будто пузырьки, знаешь, наклеены чисто к твоему экрану. Так они же не только, но хотя бы хоть какая-то 3D этих пузырьков должно быть, а не только вот возле твоего лица, правильно?
Да нормально. Не. Не. А это потому, что мне Фейбл дарить не хочешь. Yeah, it's very interesting. And you can see right now he's just obviously selecting his loadout Ну, here. кстати, сейчас... Я напомню, что сейчас скидка на Xbox идет, да? Just как раз и уговаривает купить «Море воров», чтобы он хочет купить. Вот. Потому что там скидка. Да, плод 50%. А я говорю, на Fable тоже скидка. Вообще-то. Он правильный выбор делает, по сути. Да, но суть-то в чем? Дарить-то «Море воров» я ему буду. Почему? Просто потому что. Просто ты захотел? Да. Чтобы с ним поиграть, да? Он попросил «Море воров». Я говорю, да без проблем. Я же не говорю «нет». Как ты? Вот и к чему. Надо было тогда мне МВ2, да, у тебя просить. Чё? Да? Чё? Я не услышал. МВ2, да? Да. Vault Edition. Ну, сколько это там в рублях получается? 4, по-моему. Нормально. Чё? Нормально. Да? Ну может, да. мне рефанд сделать? Кого? Рефанд сделать, может? Ну, хоть... Главное, что не OnlyFans. Ну да. Кстати, геймплей от первого лица. Ну, это чисто Battlefield, короче. Получается Battlefield. Что за игра Metal Hellsinger? Знаешь, что это? Да, классная игра. Там Серж Танкян на припеве. Что? Серж Танкян поет там. И в чем смысл игры? Рубить, резать. Ясно. БМГшка. Передачная, сильно. Очень странно выглядит снайпер кого-то. Она выглядит как Swordfish. Не знаю, что это. Как не знаешь, что это? Прикинь. Ужас. Бывает. Так что чисто там? батла, получается. Ну да. Прикольно. Теперь Call of Duty может быть и Battlefield. А почему нет? Зачем Battlefield, когда есть Call of Duty? Вот именно. А то вышел там какой-то Battlefield 2042. Да, прям а он неинтересный. Все прям как у батлы. Да, да. Ну, мы как бы не осуждаем тех, кто любит всякие эти... Battlefield, да. Пусть играют, раз хотят. Ой, хорош. Ну, вообще никогда не поднимал снайперку как мейнган. Ну, типа... Снайперка. Это круто. Nope. Чему нет? Nope. Ну почему? Приведи аргумент. Скорострельность. Ну, это все покрывает нет. Не жесткий анимация. Ну, слабо, так скажи, девочка. Ну, я так понял. Я люблю попасть. Когда есть много Значит, ты... шансов пострелять. Значит, ты пипися? Получается, за край и пистолет бежал. Да? Классно. Сказали бы, как он падает. Ну, в прыжке вот это вот. Первого лица хочу увидеть. Это увижу, получается, 22-го. В чем проблема? Возьми и попади. Не, ну он попал. Ну не убил.
Oh, he's getting ripped in there. Это его проблемы. Oh, he got one though from the chop. Look at the smile. You can see him. He's so happy. Oh, I can see it now, Clint. All the 360 snipes off of that chopper. Oh yeah. In the montages, like it's gonna. It's like what you know those moves they do off of like the diving board, like at the Olympics, right? It's gonna be like triple Cal-Sal 720 backflip into a snipe. Yep. Okay. Look, the dev said that they wanted fun, and that sounds pretty damn fun to me. With that, yeah. Oh my God! What just happened there? Sniped out of the sky. Adios. Farewell. Was that bread? I don't know. I think it was bread. Look I don't know. I might need a replay. Это тот чел, который там орёт. Oh, we got a demon lobby. There's a Biffle in here. Jack's getting popped. I saw Miles actually getting pretty diffy in a lobby against Biffle. Okay. He was top of the leaderboard. That's who we needed to 1v1. Иди послушай. I actually think it's Miles. There's the pizza. That looks glorious. Of course, Jack takes full break. Ну, конечно, куда ему играть? Oh, my mouth is Ему literally хавать надо. watering just thinking about it. Go ask Jack for some. I could eat it every Yeah. meal, I'll be honest with you. Знаешь, он чем-то похож на Питера Гриффина. Yeah, he switched to his. He was like, you know what? Он Let's do похож it. Can't beat him, на join him. менеджера Теле2 Сайберхира. Илью. Очень Тебе виднее. Тебе виднее, знаешь. Unfortunately, Yeah, I think наверное, his cam показывает. is... Oh, they are winning there. I can see just the top, the 45, Эй, ты что там 49 забыл? winning. There we go. I need a loser's point of view Ну, now to see а this. может быть, он не забыл. Use this gun. Yeah, this looks like a Okay. sniper. Там Oh, игрок I'm confused. интересный Is somebody сидит actually в полете. driving that? I thought it was like I thought it was a a spawn. Нет, конечно, он сам в воздухе висит. Ну, может быть, там I don't АИ. know, but Courage was Hello, going to find Jack. out. How you doing, Конечно. sir? Looking very Слушай, а dapper. здесь они тоже по складам, смотри, разделены. This Это is чисто cool. Selecting Battlefield. spawns is sick. I'm not Чистейший. going to get used to that. I just like Ну, that, получается, you know, да. in Получается. older games, you know, Интересно. you pick your Ну, spawn, только you без sort of разрушения, appear there, ладно. but now like the whatever you call it, like the The thing. animation, Правильно, the what do you Ну call да. it? Like no, how like Но teams другой you- вопрос, like, зачем? Like the zoom in, isn't Почему it? нет? Yeah, there's a word for it. А there, почему I'm not да? funny, but Почему like, полностью вот zoom in, like, копировать like, Battlefield? transition, there we go. Не That's probably what I was полностью. looking for. But I Разрушений like нет. that a lot. Thank you, Lottie, for saving my brain. Ну вот, а если бы они были? Eats pizza. Mine Тогда struggles ты on мог the так reg, сказать. Yeah, yeah. so don't worry. Ну, Yeah, no, получается, I think it is пока really, что не really cool, копирка. to see that. And I think Пока it что just нет. suits Она в round one, МВ honestly. It 19 really тоже does suit была. round one. I Я think in думаю, terms of мы на objective днях work, you поиграем в have a МВ huge 19, map пока here, and все you have to играют в cover МВ2 с so many different areas. The PlayStation. fact that you can choose your spawn spot is Ну что, во что поиграть, конечно. Ну, I почему think нет? Myth hybrided А his почему pistol да? to like an Потому SMG. что- Whenever he switches to that, look at it because Не, that ну was если the чисто ultra, для right? того, чтобы вспомнить, как играть, то может быть. Yeah. He has like a stock on. Тоже режим. He's got it pretty loaded up. It's the attachments that Oh yeah. you can really make it your own. Yeah. You can make You it your own are SMG. well. I mean, we've been Если saying чё. it. You do a lot with And a this gun. pistol. You You know, AV and then a online. pistol into an SMG. Maybe That's that same insane. SMG pistol into You- an AR, who knows? So I've just looked at the kill feed. Вы. Получается. Perfect. That's exactly это what I вы. need. I need to snipe it. Oh. That'll bring me a whole lot of happiness. Oh, that's a tank. That was Optic Can't Blake snipe that. getting plucked. I want to see that drill charge being thrown on the ground Долго and a take on the перезаряжает, ground. We конечно, saw it in да. the trailer, but I need to see. The one like through the roof. No, like there's one you put on the ground. Ну, эта снайперка в принципе выглядит как кринж какой-то. I really Слушай, want ну to он see крут. the Okay. Oh, he's Ну popping это off. передел. Да, на него- floating nade. I want to see На него so даже bad. никто не смотрит, The понимаешь? floating, Ну mine. да. Oh, Wow, there's a this lot of looks red really- arrows over there. О, Yeah, слушай, wow. Oh, That looks so beautiful. It has the It's whole map awesome, on it. yeah. Лаунчик получается. Cruise Ничего. missile out. Он всех убил, а потом Предатора запустил. Хорош. Didn't see anyone. There we go. Ага, молодец. Крышу. I think they were inside. Unfortunately, not able to hit it, but fact А is, вдруг Myth там taking кто-то over был? lobby, Ты же snipe не like видел? that. На крыше никого не было, я We've видел. seen everything so far in this. We've seen Нет, не vehicle видел. combat, Вот видел. aerial, Нет, не видел. some crazy gunfights in buildings. Cloak was just chilling inside of a Ты его tower. лицо видел? Просто он не попал. Your specific А taste ты in свое ground лицо war. видел? Вот просто, ну, little bit of Ох, ты, everything. настройки графики. Это можно будет разобрать в ролике. it's just fun. You can look at a lot of the settings right now. Shader because it's never their optimization, fault, it's a setting если problem. чё. So I think we're on the hunt for what's wrong right now. I love going through this. It's just Field my of favorite thing in view, the там, world. да, Just making есть sure everything's exactly how I need полк. it. And you never thought it could be a thumbs? No, oh no, no. I just really like tinkering with it. Oh, yeah. But do I blame it when I Яркость. have failures? Yes, I do. Ничего Lana. не Yes, I do. делать. No, It's I think rarely we all my do. fault. We Страшно. all do, to be honest. А зачем он яркость поднял, я не пойму. Got a lot of red up there Ярче right было. now. Wait, Yeah. so you Зачем? can spawn in a vehicle. You see that? Почему? That's dope. Yeah, it says Ну, full, на so I guess слепе. he's waiting for somebody
want you to Ну. deboard. Ему флешка в лицо прилетит, он умрет.
I wonder if you can spawn in a chopper, in a helicopter. Must be. I believe we're going to be tossing to the floor soon. I'll tell you, I'm going to see if in the 3 minutes I'm Ну on ты game, посмотри, I'm gonna get an entire pizza. это какой это нормально, это ненормально. I'm going to try and find it. Лучше That's его. fine. Like a follow-up. Хотя... Наоборот, хуже. Это чисто, знаешь, как будто он какой-то блум нанес поверх чего-то. Он уже поменял. Gameplay. We're going to toss it on down to the main stage to find out who Jess has got and who she's going to be talking to. Jess, over to you. Thank you so much, Lottie. Yeah, I'm actually here with one of my favorite streamers, Swish'em. How are you enjoying yourself here at COD Next? I mean, you're here among 200 of your fellow streamers playing what I can only imagine is your favorite game. How does that feel? Это что? Honestly, the experience so far, it's been amazing. Like, I can't put into Они рассказывают друг другу right рецепты. now playing MW2 and getting all the first looks, like, Пирожков с картошкой. you know? So far, like, I'm loving it. Like, I feel like a little kid on Christmas. Like, everything, like the aspect of all, you know, everything in the game right now with multiplayer, it feels so good, so smooth. I just want to keep playing this. I don't want to go back to Caldera right now. Well, we've had a little taste now of, 6v6, ground war, different maps, different modes. Kind of what's your main takeaway here from this game? Honestly, I'm loving third person right now. It's like, honestly, I didn't know if I was gonna like it or not because, we've never had third person, with the past COD. But honestly, I'm loving it a lot. And I love the maps. Everything, is really good right now. And it's feeling, smooth. All right, final question. I mean, what is next for you and your stream and your content? MW2 grind. That's all I'm looking forward to. Can't wait. That makes perfect sense. Well, thank you so much, and best of luck. Have fun out there. Lottie, babe, back on over to you. Thank you so much, Jess. And you can see right now there is so much happening behind us. All the creators you see for days. So much Modern Warfare 2 being played. But my name is Lottie. I'm on the desk. I'm joined by Maven. But I also do have two very special people to talk about Modern Warfare 2 and what it took to make it look so damn glorious. We got Mark and Joel joining us. And guys, I mean, studio animation director, and we got studio art director here. I gotta say, first and foremost, this game is stunning. Awesome. Like, it is absolutely beautiful. The colors are incredible. Yes. I just want to dive in IRL, to be perfectly honest with you, but it's really not beautiful. just brown. It's not just brown. It has some color. I promise I didn't joke about that already multiple times today. But no, seriously, there's been a lot of like gray and brown sometimes. There are many hues. We got our hue chart out. We put that in there. It looks vibrant. I'm loving it. It just feels good when you're out there slaying. It looks absolutely incredible. I'm so excited to dive deeper into that. But folks at home, if you didn't already know, we've got an epic giveaway from our friends at Jack Links, and each Jack Links supply drop includes a brand new copy of Modern Warfare on the platform of your choice. Delicious Jack Links limited edition products. Brand new epic in-game items from Jack Links. So if you want to find out more, check this out. Looking for an epic way to celebrate the launch of Modern Warfare 2? Jack Links has got you covered, giving you the chance to win the ultimate Modern Warfare 2 supply drop. Keep an eye out during the broadcast for the Jack Links Sasquatch to appear on screen. If you see it, grab your phone and scan the QR code, following the prompts to qualify for entry. Tune in to Call of Duty Next. Squad up with Sasquatch and level up for the ultimate viewing experience, courtesy of Jack Links. Terms and conditions apply. All right, folks, keep your eyes peeled to spot the Sasquatch on the screen throughout the show. Scan that QR code and enter all your information for a chance to win. And trust me, you certainly want to. But back to it, though. Of course, Modern Warfare 2 is where we're at. I'd be good as a Sasquatch, though, right? It's hard to mocap Sasquatch. To be honest, people might honestly get that confused with you. Yeah, there is that problem. I'd be really good as that. There is that problem. Anyway, I'm so sorry. You can throw the razors out. You don't need to But I tell you what isn't a problem is the color palette on this game. It's absolutely stunning. I looked at Mikado earlier on, and I was just floored by how good it looks. What does it take to make a map? How from scratch, you're looking at the color schemes, you're looking at what you want to put in, the details. It's very finely detailed, and I think that makes people really want to dive into the game and start grinding it. Well, I think like it's important to create an immersive environment, go out and capture reality, but at the end of the day, it's all the details. And what's funny about making stuff like this is it's about what you leave out. The real world isn't completely cluttered all the time. It's very, kind of understated and things like that. So kind of holding people back sometimes because they want to keep going, and especially in a game space, that's important to pay attention.
And then AI, putting AI in there and having a living world. And I mean, that's just insane. The Нет, AI все еще part is Ground something War. that blows my mind, and I think it really brings such an incredible aspect of that realism, you know, that realistic effect that you guys are trying to achieve here in Modern Warfare 2 and in COD games in general. What does it take to make that happen? Oh my. Well, it takes a lot of like just research and reference that we use. Like all of us are mad action movie fans and you know, cartoon anime and all that stuff. But that's the action side of it. Yeah. But we have to have that authenticity where we deal with our military advisors, all different branches of the military. We ask them questions all the time. We're always asking, hey, would you do it like this or would you do it like that? Most of the time they'll say, yeah, nah. У тебя вебка умерла. That's Hollywood. but they know that it's an entertainment product, so they definitely, you know, are in it to win it, always giving us the advice that we need, plus the extra, you know, pointers in here and there. Then we bring them into the mocap stage. Yeah. Get them suited up. You know, a lot of them never been in anything like that. You know, they're in spandex, you know, with the dots and stuff. Big tough guys, you know. So, but once they get going, I mean, it's amazing when you see a lot of the movements that they do. You know, they're like, wow, man, that's going to look good in the game. Yeah. You know? So yeah, it's just a lot of like effort and magic that goes into it. Mark and I go back on this all the time. It's what you're looking for also in the performance is the human mistakes. You know, when people get scared, when AI gets scared. Это что, вторая версия этого? Like, you know, sometimes all Бумыча? these consultants do things perfectly. Right. And they rehearse it. It's muscle memory. But you want those moments where they're making mistakes and they don't do it perfectly. Imperfections. Human, yeah. You know? Well, I feel like the hard part, at least from the outside looking in, is just like finding that fine line between realism and fun. Because I play games, and I'm not gonna call it any other games, but like they try to have like sometimes like a realistic weighted movement to it that to me is just not as fun. Like I want more arcadey sometimes because that's just we're playing a game at the end of the day. It's a fine line. It's got to be very tricky. You can't go too overboard and, you know, WrestleMania or anything like that, and you can't go too, you know, I don't know. It's contrast. We see that. I mean, with the Oni skin we saw earlier, the way that the guy was walking the operator, we having that fun, that exciting That's aspect. You? Was that you? That was me in the suit. No. Was it really? No way. Yeah. Oh, dude, that looks dope. Oh my! Well, I'm a big fan. First off, awesome. big fan of awesome. the Oni. That was awesome. But I mean, we are bringing that fun element to operators like Oni and having these exclusive skins that you're able to put on, and it changes the whole character that you are embodying. Да, она смотрится That's where неплохо. the fun aspect comes in. But you do have Не people who want поспоришь. to stay true. They want that realistic kind of approach and feel to the game. And Но мы же с тобой знаем, где вода лучше всего. Is that you guys have done that so well. Where В does the море. decision making of the AI come in? I know the intuitive, creative part of the AI is so important to you guys, and having them making those decisions and become actually a vital aspect of in-game play. How does that work? Well, that's a balance between the programmer Скучно. animators. We want them to do everything. Yeah. Have them running around, but then cooking a meal. Потому что мы уже насмотрелись Joe, этого. like, we don't need it like that. You know, can you guys switch it this way? So there's a lot of balance between design, code, and animation. The art. How many times we go back and forth on silhouettes and because you want the AI to like be identifiable, right? And that when you mix it up, you need to get that It's a stuff. little difficult, you know, but it's a balance between that triad of design, code, and animation, where we have our vision in our head. Ну, just have to да. come together and compromise. You know? Вот от первого лица оно выглядит We have хорошо. our vision, that triad of design, code, and animation, where we have our vision in our head. When you're in first person, you don't see a lot of the animations you do. По-любому But будет like, будет вместе с when you're fighting подкатом. somebody online, like every now and then the animation can be janky due to В whatever. смысле делать после подката, You're если. playing on the internet. But like when you have like the 3P, like you Ну, они явно найдут этому применение. directly on the animations of the character. The animation department И дураки and тоже. programming Слушай, went подката to нету, town. правильно? They had to, right? And it's so awesome to see it. Like our animation director. Ну, at the может, studio, они не стараются? I was just talking to Да him today нет, about it. те, кто играли в But it's, Warzone, в 2, они it's really делают awesome. So I was just sitting down подкаты here автоматически. on the floor watching it a few minutes ago. I was like, wow. Man, it looks so good. Ладно. That's what I was Vehicle thinking. mounting and all the stuff that goes on without the way that you mantle on things. You've got a nice system where the feet are falling on the terrain the proper way on staircases and things. It just По-моему, кораблик плохо. Oh, it's just awesome to see. it makes the characters look great. When you see someone else doing it,
that makes you feel even more badass. There's a power fantasy seeing it happen. That's all I can think about in the 3D part was like the character animations, they look so They knocked it out of the park. Типа они не I появляются за gotta ask you just пределами like, его, you know, a они внутри personal nerdy появляются. question for me, but I love Ну, finishing прикольно. moves. I think they're so sick. Когда How выходит. does that get created? You know, what's the magic behind finishing moves? Интересно, не Are they поспоришь. actually played out live? Do you guys have to do it? We do. Like, oh, We do. wow, So cool. we don't do them ourselves. It wasn't me in the suit. We go get stunt people and Чертеж, kind кстати, of беты. map it out first, draw sketches, you know, like, hey, maybe it's like, do it like this, do it like that. We get them on stage, and then we kind of like just go through it together, you know, to kind of just bring that action and that feel, that same thing that you just felt. Yes. We did it last project. This time, we like, all right, we need to up the ante a little bit. Love it. Давайте, Warzone. Fight and aggression. Не хотят давать Warzone. Наверное, его не будет. Что-то мне прям подсказывает. One thing that's tough with first person is when you get cool operators, right? You don't see them as much. And like finishing moves is one where you do, but like going back, this is back to like Blackout, but like when you would do, there were different like emotes you could use where you would like dance and you have the hula hoop and stuff like that. So you kind of see your everything. You could show off. You could do a lot of taunting type things. Is that in that, or can you add it for me? I feel like we get that out with a wide, like a big breadth of finishing moves. Yeah. I think that's where you really get to see showcase that. Yeah. Не понимаю, как это. Well, no, I guess more like I'm trying to think back. Like there was one where I could do like a hula hoop or like goofy kind of stuff you could do to like show off, and I just like I guess I like to see my operator more and more. For sure. Yeah. And you guys have put so much work into the animation. Like I want to see my guy dance. You know, I want to get down and nasty. It's an evolving system. We have to see what happens. Right now, we're so focused on. This is a big game. Oh yeah. You don't say. You don't say. If I look tired, it's. Ну, давай я, наверное, уже это сам пойду. Right. But yeah, there's a lot going on. But yeah, Как ты считаешь? There's a lot of road left in front of us too. Пойду я, наверное, уже. Да, я тоже, наверное. Да, давай, спасибо это самое. За проведенное время. Всем, получается, на стриме спасибо, кто смотрел, да, и кто присутствовал. Ну и я, собственно, пошел. Давай. Ага, все, на связи. Всем, да, пока. Трансляцию заканчиваем. Хорошего всем дня, наверное, ну, завтра уже в записи посмотрим, что поздновато. Ночью. Завтра на работу, а утром я проснусь и посмотрю, что там, потом я сейчас делаем брифинг, видос, возможно, Лен, на количество контента, ну и все.